같이 기도하고 Давайте 시작하겠습니다. начнем с молитвы совместной. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사드립니다. Святой Бог Отец наш, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 십자가에 흘리신 보배로운 피로 말미암아 저희를 죄와 사망에서 구원해 주신 은혜 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за Твою благодать, что Ты спас нас от греха и от наказания в аду, благодаря Твоей драгоценной крови, пролитой на кресте. 천국의 소망에 합당하게 살아가도록 저희들 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 또한 И 감사합니다. также благодарим, Господь, что сделал нас причастниками тела Христова, Церкви Твоей Божией, чтобы мы уже могли там благодарить за полученную благодать спасения. 일상의 생활 가운데서 주님의 말씀에 순종함으로써 하나님께 영광을 돌리도록 붙들어 주시옵소서. Поддержи нас, Господь, в нашей ежедневной жизни, чтобы мы могли через послушание Слову Твоему всегда славить Тебя. 특별히 이번 집회를 통해서 말씀을 듣고 고개 숙여 기도하는 모든 분들 하나님 앞에서 이루어지지 아니하도록 큰 은혜 베풀어 И дай 주시옵소서. Твою особенно большую благодать всем тем, которые сейчас склонили голову в молитве, чтобы через эту летнюю конференцию все ушли с благодатью спасения. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 늘 깨어서 살아가도록 인도하여 Веди 주시옵소서. нас, Господь, чтобы мы не забывали о Твоем обетовании, что Ты вновь придешь во второй раз, Господь, чтобы мы жили всегда пробудившись. 오늘도 저희에게 필요한 말씀과 교제를 통해서 주님의 뜻을 분명히 드러내 И 주시옵소서. также сегодня через Слово, через общение, пусть явно будет Твоя, еще больше воля Твоя Божья. 이 시간 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. просим в этот час Духом Святым руководить нами. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание. 로마서 4장입니다. К Римлянам, глава 4. 로마서 4장 3절부터 5절까지입니다. С 3 по 5 стихи. К Римлянам, 4 глава, с 3 по 5 стихи, страница. 로마서 4장 3절부터 5절까지입니다. 천천히 함께 Итак, мы читаем к 읽겠습니다. Римлянам, главу 4, с 3 по 5 стихи, медленно, все вместе. «Ибо что говорит Писание? Поверил Авраам Богу, и это вменилось ему праведность. Воздаяние делающим меняется не по милости, но по долгу, а не делающим, но верующим в того, кто оправдывает нечестивого, и вера его меняется праведность». 예, 어제 세르게이 목사님께서 죄와 복음에 대해서 소상하게 여러분에게 말씀드리고 회개하고 복음을 믿으라고 권면하셨습니다. Вчера пастор Сергей очень живо вам рассказал о грехе, потом донес нам благую весть, и чтобы призвался к покаянию, чтобы уверовали в Евангелие. Вот это был его совет. 이제 오늘 이 시간에는 И в этот час сегодня 회개하고 복음을 믿은 사람들이 어떻게 살아갈 것인가 하는 문제를 말씀드리려고 합니다. я хотела бы поговорить или сказать несколько слов о том, что человек, уже покаявшийся и уверовавший в благую весть, должен дальше жить духовной жизнью. 교회와 세상 속에서 어떻게 살 것인가 각자 지역교회에 돌아가서 목사님들로부터 자세하게 배울 기회가 있을 겁니다. 계속해서. И каждый из вас, возвратившись в свою поместную церковь под руководством ваших наставников, вы будете дальше изучать, как жить в этом мире, как жить также с верою. 그런 구체적인 내용들은 이제 지역교회 목사님들께 부탁드립니다. То есть я поручаю поместным вашим пасторам, чтобы они уже конкретно говорили на эту тему в ваших церквах. 오늘은 하나님의 일하시는 방식이라는 제목으로 말씀을 드려보려고 Сегодня я 합니다. хотел бы поговорить на тему, да, каким же образом Бог работает с нами. 구원받은 사람에게 가장 필수적이고 중요한 것들이 무엇일까? Ну, как вы думаете, что является самым необходимым и нужным для уже спасенного человека? 뭐가 가장 А 중요하겠습니까? что же является самым важным для них? 뭐가 가장 Как вы 중요하겠어요? думаете, что будет самым важным для спасенных людей? 여전히
복음이 가장 중요합니다. Все 구원받은 так же для 사람에게도. спасенного человека тоже вот эта благая весть является самым важным аспектом. 그래서 오늘은 하나님의 일하시는 방식에 대해서 말씀을 드리려고 Вот 하는데 поэтому сегодня хотел бы поговорить с вами, да, как Бог работает среди нас, 하나님이 죄인인 사람을 어떻게 다루시는가 하는 방식을 먼저 말씀을 И 드리고 прежде всего я буду говорить о том, вот как Бог да, работает с грешными людьми, с грешниками, 하나님이 의롭게 여기시는 사람을 어떻게 살아가게 하는가 그 방식을 또 и 말씀드리려고 также будем 합니다. говорить о том, если Бог оправдал этого человека, как он должен жить дальше. 그리고 하나님이 그들에게 주신 사명은 도대체 무엇인가? И в чем будет заключаться миссия, уже возложена на этих людей. 하나님은 사람과 말씀을 통해서 일하시는 분입니다. Ведь Бог работает да, через людей, через Слово Свое. 그래서 당신의 자녀들을 통해서 하나님은 어떻게 일하시는가 하는 것들을 살펴보려고 합니다. И поэтому хотели бы узнать, как же Бог работает с детьми своими Божьими. 아무리 생각해봐도 И как бы я ни думал, не 구원받은 подумал, 사람에게 이 세 가지가 가장 중요한 기초가 될 것 я 같습니다. думаю, вот эти 3 пункта, которые мы сегодня будем обсуждать, станут важнейшими основаниями для каждого человека спасенного. 우리가 학교 다닐 때 공부 잘하는 사람들 특징이 있어요. Вот есть особенность отличников да, в школе. В чем заключается? 기초가 매우 튼튼합니다. Вот когда вот основание, фундамент да, вот является очень-очень крепким. 우리가 신앙생활을 시작할 때도 기초가 매우 튼튼해야 То 됩니다. есть, когда мы начинаем также духовную жизнь в вере, основание должно быть очень 그래서 прочным. 오늘 제가 말씀드린 것은 그 튼튼한 기초에 해당하는 것들일 И 겁니다. то, что я сегодня буду говорить, будет соответствовать как раз вот этому прочному фундаменту. 오늘 말씀드린 이 세 가지 내용들을 가볍게 여기고 나는 신앙생활을 잘하고 있다, 하나님을 잘 섬기고 있다라고 말하는 것은 위선이자 거짓말일 Но 겁니다. когда человек будет игнорировать то, что я буду говорить об этих 3 пунктах, и тем не менее будет настаивать, что все у него замечательно в духовной вере, то все это будет относиться лишь к лицемерию, да, к формальности, наверное. 죄인으로 사람은 태어난다는 건 다 아시죠? Все вы знаете, что человек рождается грешником. 하나님은 이러한 죄인을, 즉 나를 어떻게 다루실까? И 그 каким 방식이 образом 무엇일까? Бог работает со мной, грешником, да, вот какие его методы, каковы его методы, способы. 우리가 읽었던 말씀에 나와 있습니다. И то, что мы прочитали в отрывке, об этом написано. 믿음의 조상이라고 아브라함을 일컫습니다. Что Авраам называет отцом веры. 성경이 도대체 믿음의 조상인 아브라함에 대해서 무엇이라고 말하느냐? А что же Библия тогда говорит об Аврааме, отце веры нашей? 아브라함이 하나님을 믿어서 하나님이 아브라함에게 의롭다 이렇게 인정을 해주셨거든요. Написано, что поверил Авраам Богу, и это вменилось ему в праведность. 도대체 하나님은 어떤 분이시기에 죄인을 의롭다고 말씀하시는 거예요? Какой же у нас Бог, который грешника называет праведным? 그 죄인이 아브라함이다 이렇게 생각하지 마시고 Но не думайте, что грешник это и есть Авраам, 바로 только. 자기 자신이라고 생각하셔야 Представьте 됩니다. каждый себя в роли 하나님은 грешника. 아브라함뿐만 아니라 죄인인 나를 도대체 어떻게 의롭다고 하실 수 있는가? Каким же образом Бог может да, сделать праведным не только Авраама, но также и меня, грешника, 우리가 оправдать 먼저 меня? 하나님이 어떤 분인지 알아야 И 됩니다. прежде всего мы должны знать, кем является Бог. 하나님의 여러 가지 성품과 일하시는 방식이 У 있는데 Бога есть разные качества, у Него есть свой метод работы с людьми. 오늘 우리가 읽었던 말씀 보셔요. Вот обратим внимание на прочитанный нами отрывок. 특별히 5절을 주목해 보십시오. Обратим особое внимание на 5 стих. 자, 일을 아니할지라도 그랬죠. А не делающему. 자, 일을 아니한다 무슨 Что 말이에요? означает не делающему? Что не делать работу какую-то? 어떠한 선행을 하지 않을지라도 То есть какие бы добрые дела он не совершал, 그렇게 Да. 이해하면 맞습니다. это будет правильное понимание. 하나님께 받아들여질 만한 어떠한 의로운 일도 하지 않았다 그 То 말이에요. есть что никакие праведные дела он не сделал, да, которые бы Бог признал. 일을 아니할지라도 То есть поэтому а не делающему. 하나님께 드릴 게 아무것도 없는 거예요. То есть абсолютно нечего представить Богу. 사람이 구원을 받으려면 А чтобы человек получил спасение, 찬송가에 있는 и 것처럼 как написано в наших гимнах, 하나님께 빈손 들고 나아가는 겁니다. если человек идет с пустыми руками к Богу, 내가 착하게 살았다는 행실을 들고 나가는 것도 아니고 он не идет к Богу да, со своими добрыми делами, что он жил праведной, порядочной жизнью. 율법과 십계명을 지켰다는 것을 붙들고 나아가는 것도 И 아니에요. он
идет Богу да, держать за то, что он соблюдал законы, 10 заповедей. 내가 집사고 목사라는 직분을 들고 나아가는 것이 Тем 아닙니다. более он не идет Богу со своими служениями, что он диакон там или пресвитер. 제가 말씀드린 그런 것들은 다 좋은 А 것이지만 то, что я выше перечислил, все это относится к хорошему. 구원 благому. 문제와 관련해서는 아무런 소용이 없는 헛된 것들이에요. Но все это является суетным, пустым в связи с вопросом спасения. 자, Так? 구원이라는 말을 한번 생각해 Вот 보세요. давайте подумаем над словом спасение. 나는 구원 받아야 될 죄인이지요. Я же грешник, да, я должен получить спасение. 나는 수영을 못 하는데 Вот я, например, не умею плавать, 물에 빠졌습니다. и тут я утопаю. 자, 그러면 스스로 깊은 물에서 빠져나올 방법이 없잖아요. И вот у меня нет никакого способа выйти из этой глубины глубокой воды. 허우적거려도 계속 빠져들어갈 뿐입니다. То есть 깊이. как бы я не барахтался, я все равно еще больше и больше утопаю. 자, 그 사람이 살아날 수 있는 방법은 И 뭐예요? каким образом этот человек может выжить? 다른 사람이 건져줘야 되는 거예요. Нужно, чтобы другой человек его вытащил из воды. 자신을 그 사람에게 스파스. 맡기는 수밖에 없는 Ничего не 거예요. остается, как поручить свое тело этому человеку. 이것이 구원입니다. Вот что такое спасение. 구원이라는 구원은 Ведь спасение 내가 하는 일이 아니에요. это не то, что я делаю. 하나님께서 죄인인 나를 위해서 하신 일이에요. Это то, что Бог делает ради меня, грешника. 예수 그리스도를 통해서 하신 И это 일입니다. делается через Иисуса Христа. 하나님이 다 구원을 이루시고 Вот Бог совершает сам все спасение 말씀을 통해서 들을 기회를 и 주시고 дает возможность человеку услышать Слово. 우리가 의지를 가지고 스스로 믿도록 하시는 И мы 겁니다. привлекаем свою силу воли сами, чтобы уже уверовали. 내가 믿고자 하는 의지가 있을 때 И когда у меня есть вот это желание уверовать, 하나님께서도 믿도록 역사하시는 거예요. также Бог будет действовать, чтобы мы уверовали. 자, 여기 보시면은 Смотрите здесь. 놀라운 얘기가 있습니다. Удивительные вещи тут описаны. 자, 하나님이 어떤 분이신가? Вот какой у нас Бог. 어떤 선한 일을 안 하더라도 А не делающим, то есть какие бы добрые дела он ни делал, 자, 보세요. 경건치 아니한 자를 의롭다고 하시는 분이다 그랬어요. но он оправдывает нечестивого. 이게 상식에 맞는 얘기가 Это вообще 아니잖아요. поддается здравому смыслу нашему. 하나님이 Ведь Бог, 경건한 자를 의롭다 이렇게 인정하실 것 같잖아요. вот кажется, да, что он оправдывает нечестивого, да, мы это можем признать. 하나님은 사람이 아닙니다. Во-первых, Бог не человек. 하나님은 하나님이시기 때문에 Бог есть Бог. 그 생각과 일하시는 방식도 사람의 생각과 다른 거예요. И его мышление, и его методы работы кардинально отличаются от того, что делает человек или думает. 사람은 경건한 자를 의롭다고 말하죠. 사람은. Вот человек говорит, что если человек благочестивый, тогда он достоин оправдания. 근데 하나님은요. А у Бога, 우리의 기대를 벗어납니다. 우리의 생각을 벗어납니다. вопреки нашим ожиданиям, нашему мышлению, 누구를 의롭다고 하십니까? кого он оправдывает Бог? 보셨잖아요. Мы же читали. 누구를 의롭다고 하셔요? Итак, кто, то есть кого оправдывает Бог? 경건치 아니한 자. Нечестивого. 예수님이 말씀하셨잖아요. Иисус так сказал, 내가 의인을 부르러 온 것이 아니라 죄인을 부르러 что я пришел 왔노라. призвать не праведников покаяния, а грешников. Да. 주님 앞에서 죄인의 자리에 서본 적이 없는 사람은 결단코 구원받을 수 없습니다. Если человек никогда не стоял на месте грешника перед Богом, никогда не получит спасения. 자신이 경건치 아니한 자, 죄인이라는 사실을 알아야 되는 거예요. То есть человек 인정해야 되는 должен 겁니다. признавать просто, да, что он нечестивый, то есть что он грешник. 자, 놀랍습니다. И вот что удивительно, 경건치 아니한 자를 의롭다고 하시는 분이 누구라고요? что таким образом, кто же оправдывает нечестиво? Это кто? 하나님이십니다. Это сам Бог. Так? 이것이 하나님이 죄인을 다루시는 방식이에요. Таким образом, Бог работает с грешниками. 이해되셨습니까? Понимаете, да, о чем речь? 내가 거듭난 И 것은, то, что я родился свыше 내가 구원받은 것은 или получил спасение, 내가 선해서 구원받은 게 아니고 не от того, что я такой благой человек, 내가 получил, 경건해서 구원을 받은 게 я 아니에요. получил спасение не из-за своей благости, благочестивости. 경건치 않다는 것이 구원의 조건입니다. Вот как раз быть неблагочестивым, это и есть условие для получения спасения. 나는 범죄했다. Вот я согрешил. 그 모든 범죄가 내가 죄인이라는 것을 가리키잖아요. И все эти согрешения указывают на то, что я как раз грешник. 죄인을
의롭다고 하나님은 하신다 그 말이에요. Но Бог как раз оправдывает вот этого грешника. 이게 복음입니다. В этом заключается суть 기쁜 소식입니다. благой радостной 하나님은 вести. 내게 무엇을 하라고 말씀하시는 분이 То есть 아니에요. Бог не требует от меня что-то делать. 하나님께서 다 하시겠다고 얘기하는 Он 거예요. говорит о том, что Он сам Бог все сделал. 그래서 하나님이 하신 그 일을 믿으라고 우리한테 요구하시는 И требует 겁니다. от нас только одно, чтобы мы поверили в то, что Он сделал для 자, нас. 그래서 한 가지 딱 기억해 두셔요. Поэтому запомните, пожалуйста, одно. 경건치 아니한 자를 하나님은 의롭다고 하신다. Что Бог оправдывает нечестивого. 자, 여러분은 어떤 분이세요? А вот вы какие люди? 경건하신 분입니까? 경건치 Вы 않으신 считаете себя 분입니까? благочестивыми или нечестивыми? 교회를 오래 다녔어요. Вот человек давно ходит в церковь. 뭐 한 20년 다녔다고 Представим, 칩시다. что 20 лет уже ходит в церковь. 그러다 보니까 집사라는 직분도 받고 장로라는 직분도 И 받았어요. таким образом он получает звание служителя, что он пресвитер или там диакон, 더러는 목사도 а 됐어요. кто-то уже становится пастором. 자, Да. 사람들은 그들을 어떻게 생각합니까? И как люди воспринимают таких людей? 적어도 По крайней мере, 우리보다는 경건하고 거룩하다고 생각하겠지요? будут, естественно, думать о том, что они все же благочестивее, чем мы сами. 그러니까 그런 분들이 보통 경건의 모양을 취하고 И 있어요. поэтому вот эти люди как раз стараются приобретать вид благочестия. 자기도 모르게 И не заметили себя. 다른 사람들과 달리 자신은 더 경건하다고 생각할 가능성이 У 큽니다. них больше потенциал думать о том, что все же они благочестивые, чем остальные люди. 위험합니다. Но тут есть опасность. 하나님과 관계가 없어져요. Все, нет отношений уже с Богом. 하나님하고 부르짖고 네. 믿는데 하나님과 관계가 없어지는 Он 거예요. называет Бога Богом, призывает Его, молится, верует, но отношений с Богом нет. 왜 그럴까요? А почему так происходит? 하나님의 일하시는 방식을 모르고 있는 거예요. Потому что он не знает, каким образом Бог работает с людьми. 경건치 않은 자를 하나님이 의롭다고 하신다니까요. Ведь сказано, что Бог оправдывает нечестивого. 하나님은 죄인을 의롭다고 하십니다. То есть Бог вот грешника называет праведным. 이런 하나님을 믿는 사람을 구원하시는 거예요. И вот такого человека, который верует, вот такого Бога, Бог спасает. 즉 하나님을 믿는다라는 말이 무슨 말이에요? Таким образом, что же означает веровать в Бога? 많은 사람들이 하나님을 믿는다고 얘기를 해요. Потому что ж многие люди говорят о том, что они веруют в Бога. 근데 도대체 하나님의 Да. 무엇을 믿느냐 그 말이에요. Хорошо, конкретнее, да? Тогда во что они веруют в Бога? 주요하게 뭐. 믿어야 될 것 중에 하나가 바로 Вот 이겁니다. как раз важный пункт, во что мы должны верить вот о вышесказанном. 죄인을 의롭다고 하시는 То, 거예요. что Он оправдывает 그러한 분인 거를 грешника. 믿는 То есть 겁니다. мы веруем вот такого Бога. 그래서 그 뒤에 읽어보면 그 믿음을 의로 여기신다. И далее мы читаем, что вера его меняется в праведность. 아무것도 안 했어요. Вот человек ничего не сделал. 경건치 않은 죄인이었어요. Он был нечестивым грешником. 그런데 경건치 않은 자를 И вот 하나님이 нечестивого 의롭다고 하시는 분이라는 것을 믿었어요. Бог оправдывает, и я поверил в это. 하나님 말씀대로 믿었어요. И по Слову Божьему я поверил. 그럼 하나님은 그 사람을 어떻게 여겨요? Таким образом, как теперь будет Бог воспринимать такого человека? 너는 의롭다, 의로운 자다라고 Он 인정을 해준다는 скажет, 거잖아요, ты 지금. праведный, скажет. Вот таким образом он оправдывает его. 이것이 참된 행복이라고 지금 성경은 얘기하고 И 있는 Библия говорит 겁니다. о том, в этом истинное благо, благословение. 죽도록 일해가지고 월급을 받았어요. Представим, человек всю жизнь работал, он получает зарплату. 근데 어떤 사람은요, А есть такие люди, 아무런 일도 안 했어요. ничего не делал, никакой работы не 근데 월급을 выполняли, 줘요. но он получает зарплату. 누가 더 기쁠까요? Поэтому кто же будет больше радоваться 누가 더 при этом? 행복해요? Кто будет чувствовать себя более счастливым? 하나님의 생각은 Ведь Божьи 하늘과 мысли, 같아서 사람의 생각과 전혀 다릅니다. они настолько отличаются, да, как от неба и земли, от людских мыслей. 누가 정말로 행복한 사람이냐? А кто же это истинно счастливый человек? 돈 많은 사람입니까? Как вы думаете, у кого много денег? 큰 권력을 가진 사람입니까? Либо тот, который имеет большую власть? 뭐 지식이 많은 Либо 사람입니까? суперобразованный человек? 성경에서 행복한 사람은 전혀 달라요. То есть в библейском понимании, да, вот счастливый человек – это совсем другое. 6절에 보면은요. шестом 같이 한번 стихе. 읽어볼까요? Давайте читаем 6 стих. «Так и Давид называет блаженным человека, которому Бог меняет праведность независимо от дел». 아무런 선한 일도 하지 않았는데 하나님께 의로 여기심을 받는다 그랬어요. Он никакого доброго дела не совершил, тем не менее, этого человека
этому человеку Бог меняет праведность. 그 사람이 진짜 행복한 사람이다 이렇게 돼 И 있잖아요. этот человек по-настоящему блаженный. То есть, на самом деле, он самый счастливый человек. 사람들이 복을 받는다 그러면 А когда людям говоришь о получении благословения, 무언가 блага, 하나님으로부터 물질적인 축복을 받는 걸 상상합니다. они сразу ассоциируют это получение какого-то материального блага от Бога. 그러한 물질들은 죽음까지밖에 가지고 가지 못해요. Вот эти все материальные ты пронесешь только до порога смерти. и 근데 всё. 일한 것이 없는데 경건치 않은데 아, представьте. 의롭다고 하나님이 해주신 것은요. Ничего не делал, он да еще нечестивый, а Бог его оправдывает. Это о чем говорит? 영원한 하나님 나라 앞까지 하나님 앞까지 가져갈 수 Все это 있어요. может донести до Бога, до вечного Царства 그래서 Небесного. 구원받은 사람이 거듭난 사람이 성경에서 가장 행복한 사람, 가장 복을 받은 사람인 거예요. Поэтому рожденный свыше человек, спасенный человек Библии является самым блаженным, то есть благословенным Богом. 극단적으로 하나님께 더 이상 아무것도 받지 않아도 가장 행복한 사람으로 기쁨 가운데 살 수 있습니다. Мы можем перейти на крайность и сказать, что даже он ничего не получил от Бога, да, кроме получения спасения, но все равно будет самым счастливым на этой земле. 아브라함이 무엇을 해서 하나님께서 의롭다고 얘기한 게 아니에요. Ведь не говорится о том, что Авраам стал праведным до того, что он что-то сделал перед 그는 Богом. 하나님을 да. 믿었던 거죠. Единственное, что он веровал в 자, Бога. 다윗은 어떨까요? А вот как насчет Давида? 다윗도 То же 마찬가지예요. самое и Давид. 거기 6절부터 8절까지 다시 한번 읽어보죠. Давайте прочитаем с 6 по 8 стихи еще раз. Так и Давид называет блаженным человека, которому Бог меняет праведность независимо от дел. Блаженный, чьи беззакония прощены и чьи грехи покрыты. Блажен человек, которому Господь не вменит греха. 자, 뭐가 참된 행복입니까? Так в чем же заключается истинное 자, 아브라함도 блаженство? 구원받은 사람이고 Так Авраам был спасенным 다윗도 человеком, 구원받은 사람이에요. и Давид спасенный. 천국에서 만날 수 있을 거예요. Вы сможете с ним встретиться в Царстве 그런데 다윗이 Небесном. 진짜 행복이 무엇이라고 지금 얘기를 하고 Но 있습니까? как же, что же считает Давид истинным благословением, 그 блаженством, 불법을 사하심을 받았다. которым что беззакония его прощены? 누구의 행동입니까? Чьи это тут действия мы видим? 하나님의 행동이에요. Конечно, Бог что-то сделал. 하나님이 да? 불법을 사해줬다 그 말이잖아요. Это что Бог же простил беззаконие, 주께서 그 죄를 인정하지 않는다. что Господь уже не вменит это за грех. 죄 지은 바가 있어요. Да, человек, да, он согрешил. 다윗은 끔찍한 죄를 А тем 지었어요. более Давид, какие страшные согрешения он сотворил. 그럼에도 да. 불구하고 И тем не менее, 그 죄를 가리우심을 받았다 그랬죠. написано, что покрыты теперь его 자, грехи. 누가 가리웠어요? А кто покрыл? Кто 내가 это 감춘 게 сделал? 아니고 내가 가리운 게 Да. Ведь 아니잖아요. не я же скрыл, да, свои грехи. 하나님의 행동입니다. Тут мы видим действие Бога. 누구를 위한 하나님의 행동이에요? Так это действие Бога для кого было направлено? 경건치 아니한 자를, Для 죄인을, нечестивого, для грешника. 죄인인 나를 위해서도 Что? 이와 같이 하나님이 행동하셔요. Поэтому также Бог поступает и со мной, грешником. 그리고 И 주께서 그 죄를 인정 안 하신대요. что Бог не вменит уже греха, Он не 자, признает. 이것도 누구 행동입니까? Также здесь, чье действие мы здесь даже 이거 увидим? 하나님의 행동이에요. Конечно, действие Божие. 우리는 세상에 사니까 Ну, поскольку мы живем в этом мире, 한 달 동안 열심히 일해야 돈을 мы должны 받잖아요. усердно поработать месяц, в течение месяца, чтобы получить зарплату, так? 대학 4년 동안 열심히 공부해야 졸업장 받잖아요. Также должны усердно поучиться в ВУЗе, чтобы получить диплом. 세상에서 살아가는 이치가 그와 같으니까 Вот эти принципы мирские в этом мире. 교회 안에 들어와서 뭘 하려고 해요. И поэтому тоже сам, придя в церковь, пытаются люди что-то делать. 뭔가 해서 하나님께 받는다고 생각을 하는 Они 거예요. думают, так, нужно что-то сделать, тогда ты что-то заполучишь от Бога. 주일이라도 열심히 나가는 것으로. Хотя бы в воскресенье будут ходить на все собрания. 그렇죠? Так ведь? 할 수만 있다면 착한 일을 많이 하는 것으로 하나님께로부터 받고자 해요. Либо по возможности хотят как можно больше добрых дел совершить и заполучить взамен что-то от Бога. 그건 구원받은 다음의 일이고 Но это можно делать, но только после получения спасения. 구원을 받기 위해서는 А вот для получения спасения 그런 어떠한 일도 필요 없어요. никакие дела вот такие не нужны. 자신이 경건치 않은 죄인이라는 사실만 인정하면 되는 Самое 거예요. главное признавать, что ты нечестивый грешник перед Богом. 그래서 다윗이 행복에 대해서 얘기를 하는데
전부 다 하나님의 행동을 얘기하고 있는 거예요. Итак, Давид говорит о блаженствах, и все это говорит о том, что это Бог делает. Да. 구원이라는 문제는 Вообще вопрос спасения. 내 몸 밖에서 하나님이 예수 그리스도를 통해서 하신 일이에요. Господь Бог совершает спасение вне моего тела, да, через Иисуса Христа. 내가 무엇을 하는 게 아니라니까요. Я же говорю, что мы сами 제가 ничего не делаем. 강조하고 Мне 강조합니다. приходится подчеркивать это и подчеркивать. 왜? Почему? 수많은 사람들이 속고 있기 때문에 Потому что 성경과 다르게 이해를 하고 있기 множество 때문에. людей обмануты, да, они совершенно не то говорят, о чем говорит Библия. 자, 실제로 Итак, на 어제 практике, 찾았던 성경 구절 하나 찾아봅시다. давайте найдем еще стих, который мы вчера находили. 이사야 성경 44장. Исайя, 44 глава, 자, 이사야 성경 44장 22절입니다. 44, 22. Исайя 44, 22. Страница 717. 22절 같이 Давайте прочитаем 읽어보겠습니다. 22 стих. «Изглажу беззакония твои, как туман, и грехи твои, как облако. Обратись ко мне, ибо я искупил тебя». 자, 여기 보면은 하나님께서 내 허물을 구름이 사라지는 것 같이, 빽빽한 구름이 사라지는 것 같이, 안개가 사라지는 것 같이 전부 다 도말했다 그랬죠. Написано, что Бог изгладил беззаконие наше, как туман, и грехи, как облако. 자, 도말했으니까 Поскольку изгладил, 자, 죄의 문제, 죄값을 다 지불을 했다 그 말이에요. значит, плата за грех полностью совершена. Да? 예수 그리스도의 흘리신 피가 죄값이거든요. Вот как раз плата является пролитая кровь Иисуса Христа. 그 그리스도의 피로 죄값을 다 갚아놨다. Это кровь Иисуса Христа, заплачена всякая цена за 혹은 그 грехи, 죄를 다 가리웠다 그 либо 말이거든요. как бы все эти грехи покрыты. 이게 하나님이 예수 그리스도를 통해서 하신 일이에요. Вот что Бог сделал через Иисуса Христа. 이 사실을 말씀을 통해서 듣게 하십니다. И чтобы мы услышали вот это слово, вот этот факт, об этом факте через слово, 그 다음에 뭐라고 하셔요? а затем что он говорит? 다 이루어 놨기 때문에 너는 내게로 돌아오라 이렇게 Он 말하잖아요. говорит, что я все это совершил, а ты теперь приди ко мне, обратись 우리가 ко 할 일은 мне. 뭐예요? Поэтому что нам остается 그 делать? 사실을 받아들이는 것이 돌아가는 일이에요. Это обратиться, то есть принять этот факт, это и есть обратиться к нему. 자, 문장 구조를 보세요. Посмотрите на структуру предложения. 죄의 문제를 해결했기 때문에 돌아오라고 합니까? 돌아오면 해결한다고 하는 겁니까? Что он, то есть какой порядок, что он изгладил, поэтому он говорит, обратись ко мне. Или, допустим, когда ты обратишься, тогда я изглажу. 어떻게 돼 있습니까? Как написано тут? 러시아어 문법상 Если посмотреть по грамматике русского языка, 어느 쪽이에요? и поэтому что, какая сторона? 죄의 문제를 다 처리해 놨다가 먼저예요. То сначала, конечно, то, что Иисус уже решил всю проблему с нашим 그 грехом. 사실을 말씀으로 알려주시잖아요. И через слово, да, Он дает нам узнать об этом факте. 너 걱정 근심하지 말고 내게로 오라. 그러한 일을 한 나를 믿으라 그 말이잖아요. 지금. Перестань вот переживать, заботиться, просто приди ко мне, уверуй и обратись ко мне, и все. 하나님이 하신 예수 그리스도를 통해서 하신 일을 믿을 때에 구원이 이루어지는 То есть, 겁니다. когда мы уверуем в тот факт, что Иисус Христос сделал, да, по отношению к греху, вот тогда мы получаем спасение, совершается спасение наше. 민수기 20장에 В 보면 20 главе чисел, 이스라엘 사람들이 불뱀에 물려서 죽었어요. вот когда множество израильтян, они погибали от того, что были укушены ядовитыми змеями. 그래서 불뱀에 물린 사람들이 계속 생겨나고 죽어갑니다. Если больше становилось больных, укушенных этой змеей, да, люди погибали. 자, 모세가 하나님께 기도하지요. И вот Моисей взывает Богу к молитве. 불뱀에 물린 사람이 살아나는 방법이 뭐예요? А каким образом человеку можно было выжить, если, да, если его укусила ядовитая змея? 놋뱀을 만들어서 장대에 높이 달라. Нужно было сделать медный шест, да, высоко там змею поместить на этом шесте. 그리고 놋뱀을 쳐다보면 살리라. И кто взглянет или посмотрит на эту змею, будет жив. 어렵습니까? А сложно это было сделать. 저기 Вот представим, 저게 вот там. 놋뱀이라고 한번 Вот 생각해 там, где 봅시다. прожектора, представим, что это и есть медный змей. Там. 우리는 불뱀에 И 물렸어요. вот мы укушены этими ядовитыми 우리는 змеями. 하나님의 말씀을 따라 산 게 아니라 사단의 말을 따라서 범죄하고 살았던 인생이에요. Всю свою жизнь, да, мы не слушались Бога, да, жили
идя на поводу этого дьявола, он нас обманывал. 죄의 싹은 А 사망이고 возмездие за грех – это смерть. 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이고 그 후에는 심판이 있다 И как 그랬죠? положено однажды человеку умереть, а потом суд сказано. 나는 심판받고 지옥에 갈 운명이에요. То есть моя судьба была такая, да, что Бог осудит меня, я иду в ад. 불뱀에 물렸어요. То есть я укушен этой змеей. 근데 살아날 방법이 있네요. Но есть, оказывается, способ, как можно 어떻게 해야 выжить. 됩니까? Что нужно было делать? 노뱀을 Это 쳐다본즉 살더라. посмотреть. Кто посмотрит на эту медного змею, будет жив. 자, 여러분 생각해 보세요. Вот давайте поразмыслим. 노뱀을 쳐다봐서 살았을까요? Они выжили от того, что взглянули на эту медную змею? 노뱀을 쳐다봐서 산 게 아니에요, Нет, 여러분. они не выжили не от того, что взглянули на этого медного змея. 정확하게 성경 알아야 Нужно 됩니다. четко все же знать Библию. 노뱀을 쳐다보면 산다고 하나님이 말씀하셨어요. Да, Бог сказал, что кто посмотрит на медную змею, будет жив. 그래서 그 하나님의 말씀을 믿었기 때문에 노뱀을 쳐다본 И 거예요. поскольку они поверили словам Бога, они посмотрели на этого медного змея. 하나님의 말씀을 믿었기 Они 때문에 поверили Слову Божьему. 그들이 살아났던 И 겁니다, 여러분. поэтому они выжили. 자, 왜 그런데 Но чего же? 장대에 높이 달린 노뱀은 예수 그리스도, 십자가에 달리실 예수 그리스도를 말하고 있어요. Вот медный змей, да, который был помещен на этом высоком шесте, он же символизирует Иисуса Христа. 그래서 이 민수기 20장에 대한 해답이 요한복음 3장에가 있어요. И ответ, да, на этот вопрос, который был выставлен в 20 главе чисел, мы находим как раз в 3 главе от Иоанна. 요한복음 3장, Евангелие от Иоанна, глава 3, 요한복음 3장 14절, 15절입니다. 14-15 стихи. Страница 103. 3 глава от Иоанна, 14 и 15 читаем. «И как Моисей вознес змею в пустыне, так должно вознесено быть Сыну Человеческому, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную». 모세가 광야에서 뱀을 든 것 같이 바로 불뱀에 물린 그 사건 얘기하는 겁니다. Как Моисей вознес змею в пустыню, здесь как раз имеется в виду событие, когда люди были укушены этой змеей. 왜 장대에 노뱀을 높이 달았을까? Почему нужно было эту змею поместить высоко на шесте? 불뱀에 물린 사람들을 살리기 위해서입니다. 1차적으로. В первую очередь, конечно, для того, чтобы спасти вот этих людей, укушенных змеей. 그런데 하나님은 영원까지 보시기 때문에 Но поскольку Бог смотрит далеко, очень до вечности, 훗날 인자이신 예수 그리스도께서 오셔서 뱀처럼 십자가에 높이 달리실 것을 얘기하고 있는 здесь 거예요. говорится о том, что в будущем придет когда-то Сын Человеческий, также Он будет распят и будет высоко на этом кресте для того, чтобы нас спасти. 즉 복음을 말씀하셨던 거예요. То есть там было сказано уже о благой вести. 그래서 이렇게 미리 말씀하신 것처럼 실제로 예수께서 오셔서 십자가에 높이 달리셔서 피를 다 쏟으시고 돌아가셨잖아요. И как было действительно сказано, что Иисус Христос, Он пришел в этот мир, и потом Он в конце своей жизни, Он умер на кресте, был высоко распят на кресте, пролил всю свою кровь ради нас. 어제 목사님께서 И вчера пастор Сергей, 사베르 실러시 он 그러더라고요. сказал слово «совершилось». 뭘 다 이뤘다는 거예요. А что же Он совершил, Господь? Что совершилось? 세상 모든 사람의 죄값을 다 지불했다는 얘기예요. Здесь имеется в виду, что плата за грехи всех людей в этом мире была совершена. То есть 흘리신 피로 말미암아서 그렇게 된 и это 겁니다. совершилось благодаря крови 자, пролитой. 근데 왜 Но чего же? 여기 어려운 게요. 왜 예수님을 뱀하고 비교를 했느냐 그 Но 말이에요. здесь сложный вопрос возникает. Да почему Иисус Христос сравнивается с этой змеей? 뱀은 성경에서 좋은 의미로 별로 사용이 안 Потому что змей 되잖아요. вообще не используется в позитивном понимании Библии. 근데 왜 노뱀이랑 뱀을 예수와 비교했을까요? А чего же сравнивается Иисус Христос с этой змеей на шесте? 십자가에 달린 예수님은 Ведь Иисус Христос, распятый на кресте, 의인으로서 흉악한 죄인이 된 거예요. будучи праведником, стал злостным
как бы грешником, 왜? да, на кресте. А почему? 세상 모든 사람의 죄를 짊어지고 십자가로 나아가셨기 때문에 Потому что он взял грехи всех людей в этом мире и пошел на крест. 흉악한 죄인의 자리에 서신 거예요. То есть 우리를 он 대신해서. стал вместо нас, он стал на место этого злостного грешника. 그래서 놋뱀이라고 이렇게 표현한 겁니다. Поэтому есть такое выражение «медный змей». 성경에서 하나님께 희생 제물을 드릴 때, 제사를 드릴 때에 Когда в Библии мы читаем, как приносили Богу жертву, да, 어떤 때는 양을 드린다고 돼 жертву 있고 за грех, там, иногда приносили овцу, 어떤 때는 염소를 드린다고 돼 иногда 있어요. козла приносили, козу, то есть. 무슨 차이예요? В чем была разница между этими 둘 다 жертвами? 예수님을 얘기하고 있어요. То есть эти обе жертвы указывают на самом деле на Иисуса Христа. 양은요. И вот если взять овцу, 죄 없는 깨끗한 분이에요. 양처럼. значит, 예수님이. как Иисус Христос, как Агнец Божий, да, чистый, 죄 없는 непорочный. 예수님이 우리를 대신해서 형벌을 받으신 것을 얘기하는 Здесь 겁니다. говорится о том, что безгрешный Иисус вместо нас понес 근데 наказание. 염소는요. А вот если взять козу, 양과 성품이 달라요. по характеру отличается с овцой коза. 염소를 희생제물로 죽이는 И 것은 когда закалывали эту козу до качества жертвы, 예수님께서 죄인을 대신해서 돌아가실 것을 얘기한 здесь 거예요. говорится о том, что Иисус Христос умрет за грешника. 그래서 양도 염소도 다 예수님을 얘기하는 겁니다. Поэтому и овца, и коза все указывали эти жертвы на Иисуса Христа. 그래서 구원은 2000년 전에 이미 이루셨어요. Итак, спасение уже совершилось 2000 лет назад, 하나님께서 내게 묻지도 않으시고 но Бог не спрашивал при этом меня, 내게 동의를 구하지도 않았어요. не ища у меня согласия. 죄인인 사람들을 위해서 일방적으로 예수 그리스도를 통해서 하신 일이에요. То есть через Иисуса Христа Бог односторонне сделал, да, ради людей. 예수님 이후 2000년 뒤에 사는 우리에게 성경을 통해서 그 사실을 알게 하시고 말씀하셨단 И 말이에요. сделал так, чтобы мы узнали об этом факте. Вот мы, люди, живущие уже 2000 лет спустя после того события, чтобы узнали и уверовали. 우리 편에서 할 일은 뭐예요? Поэтому с нашей стороны что мы должны делать? 10계명을 지키는 게 Не 아니고요. 10 заповедей соблюдать, 착한 일을 하는 게 не 아니고요. добрыми делами только заниматься. 하나님이 하신 말씀을 믿는 거예요. Просто верить в то, что сказал Бог. 그래서 회개하고 복음을 믿으라. Поэтому сказано, покайтесь и уверуйте 자, Евангелие. 회개라는 것은 자신이 죄인인 것을 인정하고 하나님께로 돌아서는 거예요. Покаяние, когда человек признает, что он грешник перед Богом и обращается к Богу. 내 편에서는 이 죄를 해결할 방법이 없습니다. Я понимаю, что со своей стороны я не могу решить этот вопрос греха. 하나님 도와주세요. И говорю, Господь, помоги мне. 이게 회개예요. 방향 전환이거든요. Покаяние – это поворот направления. 그럴 때에 성경에 계시된 예수 그리스도에 대해서 말씀해 주시는 거예요. И потом было сказано об Иисусе Христе, явлено через Библию. 그래서 2000년 전에 구원은 완성했는데 Итак, 2000 лет назад искупление, то есть спасение совершилось. 그것이 나에게 효력을 발휘하려면 А чтобы это влияло, имело какое-то действие на меня, 내가 믿을 때요, 믿을 때. когда это происходит, когда я уверую. 복음이라는 Да. 말이 기쁜 Ведь 소식이거든요. это Евангелие – это радостная благая весть. 내가 그 말씀을 믿을 때에 나는 구원을 받는 거고 И когда я уверую в эти слова, я получаю спасение. 그 말씀을 믿지 않을 때 А когда не уверую в эти 구원은 이미 слова, 완성이 됐지만 믿지 않기 때문에 효력이 없는 거예요. хотя спасение Иисус 구원을 못 받는 уже 거예요. когда-то совершил, но это не будет иметь никакого эффекта действия на меня, и я так и не получу спасение, если не уверую. 자, 문제는 이런 거예요, 이제. То есть проблема теперь следующая, 거룩하신 하나님이 что святой наш Бог, 어떻게 죄인을 의롭다고 말씀하시느냐 여기냐 그 말이에요. как Он может говорить, что мы теперь оправданы? 천국에 가려면 Чтобы попасть в Царство Небесное, 하나님이 거룩하시니까 поскольку Бог свят, 나도 거룩해야만 함께 할 수 있잖아요. значит, я тоже должен быть святым, чтобы быть вместе с Ним. Так? 근데 거룩하신 하나님이 И вот святой Бог. 경건치 않은 나를 어떻게 거룩하게 할 수 있냐 그 말이에요. Как можно сделать меня святым, если я нечестивый? 자, 로마서 3장 한번 К Римлянам, 봅시다. 3 глава, 로마서 3장 19절에서 20절. 19-20 стихи, глава 3, страница 190, 19 и 20 стихи. 읽어보겠습니다. Давайте читать. Но мы знаем, что закон, если что говорит состоящим под законом, так что заграждаются всякие уста
и весь мир становится виновен пред Богом, потому что делами закона не оправдается пред ним никакая плоть, ибо законом познается грех. 하나님이 율법을 주신 것은 Для чего Бог дал законы? 사람들의 입을 딱 막으려고 주셨어요. Чтобы заградить уста людей. 그리고 내가 하나님의 심판 아래에 있다는 것을 알도록 하기 위해서 율법을 주신 И 거고. законы поэтому даны, чтобы я понял, что я нахожусь под судом Божьим. 그러니까 율법을 지키고 있는 사람은요, 하나님의 심판 아래에 있어요, 지금. И тот, кто соблюдает законы, да, он находится сейчас под судом Божьим. 내가 예수 그리스도를 믿는다고 아무리 얘기해도 И как бы ни говорил, что он верит в Иисуса Христа, 율법과 십계명에 묶여서 종노릇을 하고 но 있다면 если он связан этим законом, 10 заповедей и раболепствует перед ними, 그는 구원받지 않은 거예요. это не спасенный человек. 여전히 종노릇을 하고 있고 하나님의 심판 아래에 있는 거예요. Он все так же раболепствует, он находится под судом Божьим. 기가 막히고 놀라운 일이 있어요. А есть что-то потрясающее, удивительное, 저도 그렇게 я 살았거든요. тоже ведь так жил. 예수님 믿었어요. Я веровал в Иисуса Христа. 근데 십계명도 지키려고 굉장히 И 노력했어요. очень старался соблюдать 10 заповедей. 이게 구원받지 않은 사람들의 전형적인 Но 모습이거든요. это вот типичный образ неспасенного человека, облик. 여기 вот 율법이 하는 역할이 있어요. Вот здесь роль закона тут описана, да? 계명을 지키려는 사람은 자기 입을 딱 막아야 돼요. 내가 착하게 살았어요라는 말 하지 말라 그 Что 말이에요. человек, который соблюдает заповеди, вот заградил свои уста, то есть закрыл и не говорил, что он жил порядочной жизнью, совершает добрые дела. 그건 하나님의 심판 아래 있다는 것을 증거하는 거예요. Тем самым ты, наоборот, доказываешь, что ты находишься под судом Божьим. 여기 분명하게 얘기가 돼 있잖아요. 20절에. Тут в 20 стихе явно написано. 그러므로 율법의 행위로는 그의 앞에 의롭다 하심을 얻을 육체가 있다 없다 어느 쪽이에요? Поэтому что тут написано? Потому что делами закона оправдается или не оправдается никакая плоть перед ним. 있어요, 없어요? Оправдается или не оправдается? Не 없다 그랬잖아요. оправдается. Четко 목사님, написано. 그래도 또 더 열심히 지켜봐야지요. 또 그래요. А еще говорят все равно, пастор, но все равно я буду еще больше стараться соблюдать эти заповеди. 계명의 종로로 길들여져 가지고 있는 거예요. Чего ж ты так раболепствуешь, до того привык? 아니, 교회를 20년 다녔는데 Представьте, 20 лет уже ходит в 10계명을 церковь, 20년 동안 열심히 지켰는데 20 лет усердно соблюдал эти заповеди. 그 계명으로는 아무도 의롭게 되지 못합니다. 그러니까 Ну, когда скажут, что никто не оправдается через дела, эти законы или вот эти вот 더 열심히 заповеди, 지켜야지요. к래요 또. а тем не менее все равно настаивает, говорит, Ай. надо еще усерднее соблюдать. 20년 동안 온전하게 Да. 못 지켰으면 Если за 20 лет ты совершенстве не смог соблюсти, 앞으로 20년이 주어지고 또 20년이 주어져도 결과는 똑같아요. 못 дадутся 지키는 тебе еще 거예요. 20 лет, еще 20 лет. Результат будет одинаковый, все равно ты не сможешь соблюсти. 율법과 계명은 하나님의 거룩하심을 드러내는데 Просто эти законы и заповеди, они являют святость Божью. 죄인인 사람이 어떻게 하나님 거룩하심에 이룰 수 있냐고요. Если человек грешник, как он может достичь святости Божией? 그래서 분명하게 바울이 얘기했어요. Поэтому тут четко Павел говорит, 그리고 증거로 기록까지 해놨어요. и как доказательство это еще написано. 율법의 оставлено, 행위로 즉 십계명을 지키는 것으로는 아무도 의롭게 되지 못한다. что делами закона, то есть соблюдая эти 10 заповедей, не оправдается пред ним никакая плоть. 그러면 율법을 왜 줬느냐? Хорошо, а для чего тогда даны законы? 죄를 깨닫도록 하는 거예요. Чтобы познал грех 아, человек. 내가 하나님의 거룩하심에 이르지 못하는 죄인이구나. А, я же грешник, я 이걸 알도록 하기 위해서 я не 줬다는 거잖아요. достигну святости Божией, чтобы вот это уразумел, понял. 그래서 이 방법으로는 결단코 구원받거나 천국에 가지 И таким 못합니다. образом человек никогда не сможет войти в Царство Небесное или получить спасение. 그런데 기쁜 소식이 한 Но 가지 есть 있어요. же радостная весть одна. 21절 읽어보죠. 21 стих читаем. «Но ныне, независимо от закона, явилась правда Божия, о которой свидетельствует закон и пророки». 자, 이제는 И 새로운 ныне 방식이 나타났어요. новый способ появился. 율법 이외에 하나님의 한 의가 나타났는데 Но независимо от закона явилась одна правда 율법과 Божия, 선지자들에게 증거를 받았다. 즉 성경이 인증한다 그 о 말이에요. которой свидетельствуют закон и пророки. То есть Библия это признает. 방법이 뭐죠? И каким, 설명하고 что 있습니다. за способ? Тут идет пояснение. 자, 22절입니다. 22 стих читаем. «Правда Божия через веру в Иисуса Христа во всех и на всех верующих, ибо нет различия». 아, 사람이 구원받는 것은
율법을 지켜서가 아니고 예수 그리스도를 믿어서 되는 것이구나. Человек получает спасение не через какие-то соблюдения законов, а через веру в Иисуса 자, Христа. 예수 그리스도 믿는다는 거 오해하지 Тут 마세요. нужно правильно понимать, что такое веровать в Иисуса 예수 Христа. 그리스도에 무엇을 믿느냐가 Что 중요해요. намного важнее, во что ты веруешь в Иисусе 어찌됐든 Христе. 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 믿는 사람은 모든 사람에게 하나님이 의를 주신다는 거예요. Во всяком случае, теперь правда Божия дается через веру в Иисуса Христа для всех людей, 사람에게는 의가 없기 кто 때문에 уверовал. А поскольку у человека-то нет правды 예수를 Божией, 믿으면 하나님의 의를 나누어 주신다 그 말이거든요. и когда мы верим в Иисуса Христа, вот эта правда Божья разделяется, мы наделяемся этой правдой 이건 Божьей. 차별이 전혀 없어요. И здесь никакого различия нет. 부자나 가난한 자나 어느 나라 사람이든지 상관없어요. Тут нет различия, богатый или бедный, гражданин какой страны, любой страны. 자, 그래서 인간에 대해서 얘기합니다. И 23절에 в 23 стихе говорится уже о человеке. 읽어봅시다. Читаем. «Потому что все согрешили и лишены славы Божией». 모든 사람이 죄인이에요. Все люди грешники. 그래서 결단코 하나님의 영광에 이르지를 못해요. И никогда не смогут достигнуть славы Божией. 그런데 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 Но благодаря искуплению во Христе Иисусе, 하나님의 Иисусом 은혜입니다. 이거는 Христом, мы получаем эту Божью благодать, 값없이 의롭다 하심을 얻은 자가 되었다. что мы получили оправдание даром 여기 уже. 이스쿠플리에니라는 말이 무슨 말이에요? И по благодати его искуплением. Что означает тут слово искуплением? 구원이라는 말은 범위가 큰 말이에요. Вот когда мы говорим о спасении, здесь в каком-то большом масштабе мы представляем, да? 그 범위를 줄이고 И 줄이면 вот если этот масштаб сузить и сузить, 이스쿠플리에니의 구속이라는 말이에요. приходим к слову искуплению. 죄의 싹은 사망, 죄 값을 치러야 А 되거든요. поскольку плата за грех – это смерть, нужно заплатить, да, чтобы не умереть. 근데 Но 예수 그리스도께서 죄 값을 치렀다는 얘기예요. здесь говорится о 나를 том, 대신해서. что Иисус искупил, совершил плату, да, искупил меня ради меня. 어떻게 해요? Только каким образом? 자, 25절입니다. 25 стих. «Которого Бог предложил в жертву умилостивления, кровью Его через веру для показания правды Его в прощении грехов, соделанных прежде». 자, 예수님의 십자가죠. Здесь речь идет о кресте Иисуса 그 Христа. 중에서도 가장 중요한 게 뭐예요? И среди этого, что является все же важнейшим 예수님이 моментом? 흘리신 피예요, 피. Это кровь пролита Иисусом. 이게 화폐와 같은 거예요. Это как банкнота какая-то. 죄 값을 치르는 화폐가 바로 피입니다. Что же является банкнотой? Как можно заплатить за грех? Как раз кровью 성경은 Иисуса. 분명하게 И 선포했습니다. Библия четко провозглашает, 생명이 피에 있으니 피가 죄를 없앤다. что душа тела в крови человека, да, и кровь душу сию 피 흘림이 очищает. 없은즉 죄 사함이 없느니라. Без пролития крови нет прощения грехов. 신부님 제가 이런저런 죄를 지었어요라고 고백을 하면 Если человек исповедуется перед священником, скажет, что я вот согрешил, вот этот грех совершил, тот грех, 신부님이 다시는 그렇게 하지 마세요. священник скажет, больше не греши, да, 하나님을 대신해서 용서합니다. что вместо Бога я тебя прощаю. 그런 걸 뭐라고 해요? И что мы говорим при этом? 헛소리. Ну, это пустая болтовня, извините. 헛소리. Пустые слова. 왜? Почему? 피 흘림이 없은즉 죄 사함이 없느니라. Ну, ведь скажут, что без пролития крови нет прощения грехов. 피를 흘리지 않았는데 어떻게 Без 죄가 용서가 пролития 돼요? как я получаю прощение? 용서가 되는 척한 То есть 거예요. он делает вид, что как будто бы твои грехи прощены. 하늘에서는 하나도 용서 안 А 됐어요. на небесах ни один грех так не прощается. 어떤 사소한 죄도 Даже малейший грех какой-то, 피 흘림이 없이는 если нет пролития крови кем-то, 해결이 안 돼요. не решается 근데 эта 어떤 피 проблема. 흘림이요? Только какая кровь должна быть пролита? 아무나 피 흘려서 죽는다고 되는 게 아니에요. Тут нельзя, чтобы кровь любого человека была пролита и все решается. 우리가 죄인이니까 Мы же грешники. 누군가 죄인을 대신해서 피 흘리고 죽어야 된다면 Значит, кто-то должен умереть вместо грешника, пролив кровь. 의인이 필요한 거예요. 의인. Именно праведник тут требуется. 근데 로마서 3장 10절에 보면은 우리 가까우니까 봐보세요 눈으로. Но в 3:10 что написано? Пробежите быстро глазами. 의인은 없나니 하나도 없다 Как 그랬잖아요. написано, нет праведного, нет 이 세상에 의인은 아무도 В 없어요. этом мире нет ни одного праведного. 아무도 의롭지 않으니까 Поскольку никто не праведен, 사람에게는 죄를 해결할 방법이 없는 у человека 거예요. нет способа решить проблему с грехом. 근데 하나님이 어떤 분이셔요? А какой же у нас Бог?
하나님은 창조주라고 밝히고 있잖아요. 창세기 1장 1절에. В первой главе, первом стихе уже Бог говорит о себе, что Он Творец, Создатель, 전지전능하신 분이에요. Он всевидящий, всезнающий. 그래서 의인을 준비하시는 거예요. Поэтому Он приготовил этого праведника. 어떻게요? Только каким образом? 죄 없는 하나님이 Что безгрешный сам Бог 사람의 모양을 입고 이 땅에 오신 거예요. облике пришел на эту землю. 그래서 예수님은 И поэтому Иисус 반드시 Христос 하나님이어야 돼요. непременно должен быть 죄가 Богом, 없으려면은, чтобы быть безгрешным, так? 우리 죄값을 속하려면은. Чтобы избавить нас, заплатить за наши 자, грехи. 그 다음에 예수님은 Затем Иисус 반드시 사람이어야 돼요. непременно должен быть и человеком. 왜 А 그럴까요? почему так? 사람이 죄를 Потому 지었잖아요. что человек согрешил. 그러니까 사람이 희생돼야 되는 Поэтому 거예요. человек должен стать жертвой. 아니, 사람이 죄를 지었는데 А то, если человек согрешил, 소 잡고 양 잡고 염소 잡는다고 해서 그것이 공정한 거래가 а 되겠습니까? то, что закалывали волов, там, овец, там, козлов, будет ли это справедливой сделкой? 그건 그림자에 불과했던 거예요. Да все это было только прообразом. 훗날 예수 그리스도께서 그처럼 피 흘려서 죄값을 지불할 것을 보여준 Это 겁니다. было тенью того, что в будущем придет реальный Иисус Христос и прольет свою кровь уже 그래서 конкретно. 성경을 읽어보면은 예수님은 하나님이시다라는 사실이 강조가 돼 있고 Читая Библию, мы там видим, да, как подчеркивается, что Иисус Христос есть Бог. 동시에 사람이시다는 게 강조가 돼 있는 И также 거예요. подчеркивается, что в то же время, что Иисус есть и человек. 삼위일체라는 얘기가 있는데 Вот есть такое слово, да, триединство. 삼위일체의 핵심이 뭐냐? А суть это триединство в чем заключается? 예수님이 하나님이시고 동시에 사람이시다. 요게 삼위일체의 핵심이에요. Суть триединства заключается в том, что Иисус есть и Бог, и человек. 성경은 그 사실을 밝히고 И 있습니다. Библия как раз говорит об этом 그러니까 факте. 예수 그리스도가 아니면 우리의 죄를 용서할 길이 없는 Все, 거예요. нет другого способа, нет другого пути. Только Иисус Христос может простить наши грехи. 하나님으로서 그에게는 죄가 없는 것이고 Как будучи Богом, Он безгрешный. 우리처럼 똑같은 육체를 입은 사람이기 때문에 우리 죄를 대속할 수 있는 자격이 생긴 Поскольку Он 거잖아요. такой же человек, как мы, Он воплоти, поэтому имеет право прощать наши грехи. 그래서 이 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아서 믿는 자에게 하나님이 의를 주시는데 차별이 없습니다. Вот верующим в этого Иисуса Христа, да, вменяется праведность, и нет никакого различия уже. 피 흘림이 없는 죄 용서는 거짓이에요. И если прощение грехов без пролития крови, это все ложь. 자, 로마서 잡아두시고 Оставьте закладку на 베드로전서 Римлянам. 1장 한번 봐보세요. Посмотрим 1 Петра, глава 1, страница 173. 베드로전서 1장 1 глава 1 Петра, 18절 19절입니다. 18-19 стихи. Читаем вместе. «Зная, что нетленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданы вам от отцов, но драгоценную кровью Христа, как непорочного и чистого агнца». 자, 우리가 망령된 행실, 조상에게서 유전받은 거예요. От суетной жизни, да, то есть мы генетически вот получили вот эту вот суетную жизнь от своих отцов. 범죄해서 죄인이 된 사람은 아담 한 사람뿐이에요. Единственный Адам, вот он стал грешником, согрешив. 우리는 아담의 А 후손이에요. мы только потомки Адама. 나무로 치면 죄의 나무다 그 말이거든요. Представим в виде дерева, это греховное дерево. 그러니까 범죄라는 열매를 맺게 되는 И 거예요. поэтому приносим плоды в виде грехов, согрешений. 자, 범죄에 대해서는 우리가 책임져야 То 됩니다. есть за согрешение мы несем ответственность. 그래서 여기 보면은 Поэтому здесь смотрите. 너희가 유전된 망령된 행실에서 구속이 된 것은 То, что вы искуплены от суетной жизни, преданы вам от отцов, 은이나 금같이 없어질 것으로 한 것이 아니다. не тленным серебром или золотом. 나머지 그 искуплены. 다음부터 한번 19절 같이 한번 읽어보죠. 19 еще раз прочитаю. Но драгоценной кровью Христа, как непорочного и чистого агнца. 설명 필요 없지요? Тут не нужно объяснять уже. 사제에게 죄를 고백하는 것으로서 죄 용서는 되지 않습니다. Нет, от того, что мы исповедуемся в своих грехах перед батюшкой и священником, нет, там прощения грехов не будет. 범죄 많이 했으니까 Когда 그 이상 2배로 착한 일을 한다고 해서 죄가 없어지지 либо 않아요. от того, что человек много согрешил, ладно, он за это 2 раза больше будет совершать добрые дела, тем самым опять не получаешь прощения. 히브리서 9장 그리고- 12절 어제 몇 번 찾던데 기억하실 것 같아요. Наверняка уже многие наизусть знают 9:12 к евреям, вчера как раз вы искали.
황소와 염소의 но 피로 и с кровью 아니해죠. тельцов и овц- 오직 자기 и 피로 волов, но только со своей кровью, 단번에 однажды 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 он вошел 들어가셨느니라. во святилище и приобрел вечное 저 искупление. 러시아어 잘 못해요. Но я на русском не очень. 근데 한 가지는 제가 잘 알아요. Одно я только хорошо знаю. вечное Вот искупление. эта фраза «вечное искупление» 이것보다 더 приобрели. 기쁜 소식이 어디가 Это 있어요? самая радостная 나는 весть. 아무것도 안 했는데 вечное искуплени를 하나님이 예수를 통해서 행했잖아요. А сам Бог через Иисуса Христа совершил вечное искупление для нас. 성경을 통해서 그 사실을 들었어요. Через Библию я узнал об этом 내가 할 수 факте. 있는 말이 뭐죠? И теперь что мне остается сказать? 스파시바. 아니에요? Разве нет? Поблагодарить его. 스파시바잖아요. Так ведь. 그 사람이 И этот человек, уже, 인생을 살면서 живя дальше в жизни, 이제 선하게 살아가는 거예요. 하나님 뜻대로. благой жизни, совершая добрые дела по 그래서 воле Божией. 구원 앞에다가 선한 행실을 두면 무조건 틀린 거예요. Неправильно, конечно, когда для получения спасения мы совершаем добрые дела. 선한 행실은 구원의 결과로 뒤따라오는 겁니다. Добрые дела, они следуют уже когда, как результат нашего 자, спасения. 로마서 3장의 결론을 한번 Давайте 찾아봅시다. посмотрим, найдем заключение к Римлянам в 3 главе. 로마서 3장 27절, 28절. 3 глава, 27-28 стихи. К Римлянам 3, 27-28 читаем. «Еже то, чем похвалиться, уничтожено. Каким законом? Законом дел? Нет, но законом веры. Ибо мы признаем, что человек оправдывается верой, независимо от дел закона». 자랑할 게 뭐가 있느냐 그랬어요. Чем хвалиться 내 написано? 행위가 아니기 때문에 자랑할 것이 Нечем 없어요. хвалиться, тут не мои дела. 그러므로 사람이 의롭다 하심을 얻는 것은 И поэтому человек оправдывается 율법의 행위로 되는 것이 아니라 믿음으로 된다고 확 인증한다 그랬잖아요. верою, независимо от дел закона. Вот эта вера будет признана Богом. 이 사실을 믿는 사람에게는 Если человек уверовал в этот факт, 하나님과 화평이 이루어집니다. все отношения с Богом становятся мирными. 구원받은 사람은 하나님과 화평한 관계로 바뀌는 거예요. А если человек спасен, все меняется, отношения с Богом становятся мирные отношения. 원래 하나님과 원수였어요. 대적이었어요. Хотя 죄인이기 были 때문에. вражеские отношения с Богом, мы были противились Богу, были врагами для Бога. 그런데 이제 예수 그리스도의 피를 믿었기 때문에 А теперь, поскольку мы уверовали в кровь Иисуса, 의롭다고 하셨을 뿐만 아니라 Бог не только оправдывает нас, 예수 그리스도로 말미암아서 하나님과 화평한 관계의 변화가 생기는 겁니다, 여러분. отношения, да, претерпевают изменения. У нас теперь через Иисуса Христа отношения с Богом становятся мирными. 죽음 자체는 두려울 수 있지만은 Конечно, мы будем бояться смерти. 죽음 이후에 내 삶에 대해서는 하나도 두려울 게 없어요. Но вот насчет того, что будет со мной уже после смерти, абсолютно нечего бояться. 하나님이 예수 그리스도를 통해서 구속을 완성했기 때문에 형벌 받을 게 없다 그 말이에요. Иисус совершил, да, то есть искупление, это Бог так сделал, поэтому нам нечего уже ждать наказания. 그래서 구원을 какого-то. 받았다 그 말은 관계가 바뀌었다예요, То есть 하나님과. можно сказать, что получил спасение, это означает, что у меня изменились отношения с Богом. 하나님의 원수였는데 예수 그리스도의 피로 말미암아서 Я был 이제는 врагом 하나님의 아들이 된 거예요. Теперь, благодаря Иисусу Христу, я стал чадом, детем Божьим. 그래서 하나님과 나는 아버지와 아들의 관계로 바뀐 Теперь у меня 거예요. отношения изменились, теперь Бог для меня отец, а я его сын, дитё 그 사람이 Божие. 하나님 아버지라고 부를 수 있는 И 자격이 только 비로소 생기는 거예요. такой человек имеет впервые право называть Бога Отцом 엄밀하게 Небесным. 말하면 구원받지 않은 사람이 하나님 아버지 그러면은요, Строго говоря, если человек не спасенный называет Бога Отец мой, 너 제정신이냐라고 하나님이 얘기하실 и 거예요. Бог скажет, ты в своем уме. 나 너를 낳은 적 Да? 없다고 Я тебя 얘기할 не 거예요. рожал, не родил тебя. 구원받은 사람이 아버지라고 부를 수 있는 겁니다. Только спасенный человек может называть Бога Отцом Небесным. 로마서 5장 1절입니다. 5 глава, 1 стих к Римлянам. 5:1. Итак, оправдавшись верой, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа. 자, 우리가
죄인이었는데 Итак, мы были грешниками. 예수님의 피로 죄값을 다 하나님이 갚으셨어요. Бог заплатил за все наши грехи. 우리는 Когда 그 사실을 믿었어요. была пролита кровь, мы уверовали в этот факт. 하나님이요 법적으로 너는 의롭다고 선포해 주셔요. И Бог по закону, да, провозглашает, ты теперь оправдан. 이건 내 신분이에요, 신분. Все, это мой статус. 하나님은 перед 이제 Богом. 나를 예수 그리스도의 피를 통해서 보기 때문에 의롭다 이렇게 말하는 И 거예요. Бог теперь смотрит на меня через кровь Иисуса Христа и говорит, что ты праведный. 이제 И 하나님과 теперь 화평한 관계. у меня мирные отношения с Богом. 그러니까 한 사람이 구원을 받을 때에 Поэтому, когда один человек получает спасение, 마음에 찾아오는 게 뭐예요? что приходит к нему в сердце? 형벌이 없어졌다는 거, 지옥 갈 염려가 없어졌기 때문에 Он уже не переживает, что пойдет в ад, потому что наказания нет уже. 마음에 평안이 И поэтому 찾아옵니다. приходит мир и покой в душе. 죄 용서에 대한 기쁨이 찾아오고 Есть радость от того, что грехи прощены. 그리고 마음에 평안이 찾아와요. 정서적으로. И приходит, вот эмоционально, действительно приходит мир в душу его. 언제 죽더라도 И когда бы я не умер, 영원한 운명은 но 내가 судьба 알아요. вечности, да, она уже предрешена. 결단코 지옥에 가지 Я 않아요. знаю, что я никогда уже в ад не попаду. 그러니까 평강이 유지가 되는 И 거예요. поэтому я могу сохранить этот мир. 그래서 구원받은 사람에게는 기쁨과 평안이 반드시 있습니다. Поэтому у 정서적으로. спасенного человека в эмоциональном плане всегда есть мир, радость в душе. 그런데 Но 정서라는 거는 늘 일정하지가 то есть мы 않아요. говорим, что вот такие чувства, как эмоции, да, они же не постоянные. 기분이 늘 좋지는 Да. 않잖아요. 그죠? Наше настроение не всегда 24 часа будет хорошими, так ведь? 기쁜 것도 정도가 다르고 Да еще степень радости бывает 그래서 разной. 기쁨은 잠깐이에요. То есть 잠깐. радость это бывает временная. 기쁨을 범죄하면 잃어버릴 수도 있고 Если 평강이 согрешает, 깨질 수도 있어요. христианин может и потерять эту радость, и мир может быть уже 다시 하나님 разрушен. 앞에 나아가서 Нужно опять идти к Богу 그 복음의 은혜를 и вот 받아들이면 묵상하면 размышлять над получением когда-то благодати спасения, 내가 어떻게 살아야 되는지 получение радостной вести, благой вести. Теперь 얼마든지 기쁨이 회복이 되고 평강이 회복이 되는 거예요. поразмышлять, да, перед Богом, как должен жить в таком случае. И тогда мир возвратится к Нему, 하나님과 восстановится. 화평한 관계로 변화됐습니다. Итак, отношения с Богом изменились. У нас мирный теперь. 자, 8절입니다. 8 стих. 5장 5 8절입니다. глава, 8 стих. «Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками». 자, 여기 8절에 보면은 В 8 стихе. 우리가 죄인이었을 때 그 말이에요. «Когда мы были еще грешниками». 우리가 죄인일 때 우리를 위해서 그리스도께서 돌아가셨어요. Тогда Иисус Христос умер за наши грехи. 이거를 통해서 하나님이 우리를 사랑한다는 걸 확증했어요. И через это Бог доказал, что любит Он нас, людей. 자, 부모가 나를 사랑한다는 것을 가장 쉽게 알 수 있는 방법은요. Вот каким образом можно очень легко узнать, что родители любят нас? 말을 안 들을 때도 나를 따뜻하게 안아주실 때. Вот даже когда мы не слушаемся, да, вот родители, дети не слушаются, но родители все равно принимают 아, в объятия свои. 부모가 나를 사랑하는구나 하고 마음으로 Да. 느끼거든요. И ребенок чувствует в душе, да, что родители любят меня. 중요한 건 우리가 죄인 되었을 때에 Важный факт, что когда мы были 예수 грешниками, 그리스도로 말미암아서 우리가 что благодаря Иисусу Христу мы 하나님의 사랑, 하나님이 사랑을 확정했다는 거, 나를 사랑하는 да, 거를. утвердились в Божьей любви, что Он любит, оказывается, нас. 하나님이 나를 구원하신 거는요. И то, что есть Божье спасение, 측량할 수 없는 это благодаря 하나님의 사랑 때문이에요. неизмеримой Божьей любви. 그래서 모든 구원 문제를 얘기할 때 성경은 И Библия, поэтому, когда касается всех вопросов спасения, 어디서 시작합니까? откуда всегда идет начало? 하나님의 Истоки. 사랑에서 От 시작해요. Божьей любви идет 자, начало. 복음을 쭉 얘기했습니다. 죄와 복음을 로마서에서. Вот к Римлянам, да, было сказано, Евангелие там полностью донесено, что такое грех, как получается услышать благую весть. 그래서 그리고 5장에 와서 И вот уже, придя в 5 하나님과 главе, 화평한 관계로 바뀌었다고 얘기를 하면서 говоря о том, что теперь у нас отношения мирные с Богом, 이 모든 것들은 하나님의 사랑에서 비롯된 것이다. и сказано о том, что все это начало берет от любви Божией. 왜 하나님이 우리를 사랑하시느냐? Отчего же Бог возлюбил нас? 그 깊은 거를 우리가 다 알지 못해요. Конечно, мы не сможем познать всю глубину Его любви. 하나님의 형상대로 지음을
받았기 때문이다. 한 가지 원인이 될 수가 있겠죠. Единственное, конечно, мы знаем эту одну причину, поскольку были созданы по образу Божьему. 자식이 예쁘잖아요. Вот когда дети такие миленькие, 근데 자식을 볼 хорошие, 때 뭐가 더 예뻐요? но когда смотришь на ребенка, что же больше тебя привлекает, за что ты больше любишь в ребенке? 그 표정이 Когда выражение лица 얼마나 나를 닮았는지 настолько схоже с моими выражениями. Я 보고만 тоже- 있어도 웃음 나오잖아요. Даже только посмотришь, уже улыбка само собой появляется у родителей. 나를 닮았을 То 때잖아요. когда они похожи на меня, вот тогда больше 하나님이 любим. 우리를 볼 때에 И поэтому, когда Бог смотрит на нас, 우리가 하나님 형상대로 지음을 받았으니까 поскольку создано по образу Божьему, 부모가 자식을 보듯이 사랑스러울 и 거예요. то же самое, как родители смотрят с любовью на детей, так же мы милы в глазах 뭐 다른 Бога. 이유도 있겠지요. Может быть, и есть еще 그런데 другие 어찌 причины. 됐든 Во всяком случае, 하나님이 우리를 사랑하셔서 구속하신 겁니다. Бог возлюбил нас, поэтому искупил нас. 그리고 저기 뒤쪽으로 쭉 가면은요. И когда дальше читаем к римлянам, 애정이라는 단어가 나와요. находим 애정이라는 단어가. слово предопределение. 자, 애정이라는 단어 오해하지 마세요. Давайте мы правильно сейчас поймем это слово. 뭐 안 찾아봐도 Мы можем 되는데요. не искать. 8장에 보면은 В 8 главе об этом упоминается. 자, 여러분 생각해 보세요. Давайте вот подумаем. 성경은 언제나 Ведь Библия всегда 구원 문제는 하나님의 사랑에서 시작합니다. говорит о том, что вопрос спасения начинается с любви Божией. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 Чтобы ибо так возлюбил Бог мир, 독생자를 что дал 주셨으니 нам Сына Единородного. 사랑해서 주셨다고 돼 То есть, 있잖아요. понятно, да, что Он 그 밖에 возлюбил, 다른 모든 성경 찾아보세요. поэтому нам дал. Вот найдите другие места из Библии. 전부 다 사랑입니다. Везде там о любви говорится больше. 그렇게 사랑으로 말미암아서 구속을 받은 Но 다음에 после того, как мы были искуплены благодаря Божьей любви, 성경을 공부하다가 보니까 изучаем дальше Библию. 아, 이것이 하나님이 미리 애정하신 일이었구나. Значит, Бог уже заранее предопределил это дело. 그래서 애정을 반드시 구원 뒤로 둬야 돼요. И поэтому предопределение мы ставим уже после получения 복음 спасения. 뒤로 가야 돼요. После 그러니까 благой вести. 예수 그리스도의 피를 충분히 얘기를 하고 Значит, сполна нужно говорить о крови Иисуса Христа, 그 사람에게 и этому 그 человеку, 피를 믿는 사람에게 кто уверовал в эту 이건 кровь, 하나님이 애정하신 일입니다. 이렇게 말해야 맞아요. будет правильно, если сказать, что это Бог предопределил. 근데 뭐 애정, 천국 가기로 애정이 됐다, 지옥 가기로 애정이 됐다. 이렇게 보면은 다 틀린 말이 되는 Конечно, 거예요. примитивно говоря, что ты был предопределен пойти кто-то в ад, а кто-то в Царство Небесное, это, конечно, неправильное суждение. 하나님은 지옥 갈 사람을 정해둔 적이 То есть 없습니다. Бог никогда не предопределял человека, чтобы он пошел в ад. 모든 изначально. 사람이 천국 가도록 То 해두셨어요. есть Бог хочет, чтобы все люди спаслись, пошли в Царство Небесное. 사람들은 자기 선택에 의해서 천국과 지옥이 구별이 되는 거예요. Просто человек сам выбирает, да, куда идти. То есть в 그리고 Царство 성경이 Небесное 말하는 или в ад. 애정은 А в библейском понимании предопределение, 에베소에 보면은 как в книге Ефесянам написано, 교회를 통해서 구속할 것을 애정했다고 Он 얘기를 해요. предопределил, что будет искупление, что через Церковь Божию. 구원을 애정했다고 얘기를 하지 개인들을 То есть 구원받도록 애정했다 이런 말 없습니다. предопределение 그 잘못 이해한 거예요, со 성경. спасением, да, то есть, чтобы вы правильно понимали, это не предопределение какого-то конкретного человека, куда идти, в Царство Небесное или в ад. Ну, давайте правильно 중요한 понимать. 거는 애정이 아니고요. Вообще-то важно тут не предопределение, 예수 그리스도의 피로 내 죄가 단번에 영원히 속죄되었느냐가 중요한 거예요. очень важно вот понять тот факт, что кровью Иисуса Христа, насколько я получил искупление вечное от 여러분 그게 нашего. 사실입니까? Это же правда, как вы считаете? 그것이 사실이라는 것을 증거하기 И 위해서 чтобы доказать, что это правда, 세르게이 목사님이 첫날부터 с первого 어제까지요. дня пастор Сергей до вчерашнего 창조의 얘기를 하고 역사의 얘기를 왜 했을까요? о бытие, об истории. Для чего это все он 자, рассказывал? 논리적으로 Логически давайте. 성경에 하나님이 창조했다고 했는데 이런저런 증거가 있습니다. 사실입니다. Что в Библии написано сотворение Богом этого мира, есть подтверждающие факты, доказательства Библии. 하나님이 역사를 통치하신다고 했는데 특별히 이스라엘을 통해서 이런저런 일을 예언하고 다 이루셨습니다. Сказано, что Бог правит этой историей, особенно через историю израильского народа Бог 즉 работал. 역사적인 내용도 사실입니다. То есть исторические факты, это тоже правда, все истина. 그럼 어제는요? А вчера 이제 уже 영적인 사실. о духовных фактах говорили. 자, 생각해 보세요. Давайте подумаем. 창조한 것도 사실이고
Сотворение это тоже правда. 역사를 통제한 것도 И 사실이고 то, что правил Бог истории, тоже правда. 인간이 죄인인 것도 사실이고 И то, что человек грешник, тоже 예수 правда. 그리스도께서 십자가에서 피 흘려서 돌아가신 것도 사실이고 И то, что Иисус пролил свою кровь на кресте, тоже правда это 그래서 было. 뭘 물어야 И 되겠어요? тогда о чем мы теперь должны спросить? 논리적으로 예수님의 십자가 사건이 사실이라고 받아들일 수가 있는 거예요. То логически ты уже можешь принять, что событие на кресте это было правдой. 이렇게 물어도 돼요. А можно его так спросить? 예수께서 십자가에서 피 흘리고 돌아가셔서 우리 죄를 단번에 영원히 용서하신 것이 역사적 사실입니까? То, что Иисус Христос был распят, умер на кресте, пролив свою кровь и однажды искупил нас навечно, это исторический факт или нет? Это реальный факт или нет? Как вы думаете? 사실이죠. Это правда 그러면 реальная. 구원을 받은 게 맞아요. 구원을 Это 완성한 게 правда, 맞잖아요. что действительно Иисус совершил это спасение. Так? 성경은요. Библия, 읽어보면 굉장히 논리적이에요. вообще, если читаешь, она очень логически выстроена. 굉장히 치밀한 책입니다. Что? Какая? 치밀하다, 정밀하다. Очень такая, точная книга. 왜? Почему? 하나님의 말씀이기 때문에 Потому что это Слово Божье. 조금도 틀린 말이 없는 Там 거예요. нет никакой лжи, неправды, 그래서 неправильно чего-то. 십자가에 달리신 예수 그리스도의 구속으로 하나님의 사랑을 확증했다. И Бог подтвердил свою любовь, да, через смерть Иисуса Христа на кресте. 경건치 않지만 Мы нечестивые, 예수 그리스도를 믿기 때문에 но уверовали в Иисуса Христа. 하나님은 나를 사랑하신다는 게 틀림없는 사실이라는 Теперь 거예요. точно я знаю, что Бог возлюбил меня. 이거 놀라운 사건입니다. Это на самом деле удивительное 창조주 событие, 하나님께서 что сам Творец Бог 하찮은 나를 меня, 사랑하신다고요? незначительно такого, возлюбил. 나를 아신다고요? Что Он познал меня, 나를 귀하게 보신다고요? ценит меня очень. 이것보다 더 큰 기적이 어디가 Но 있어요? где еще найдем больше чуда, чем это? 우리는 이 복음에 근거해서 살아가는 거예요. 이제는. Теперь мы уже живем, основываясь на этой благой радостной вести. 그래서 죄인을 하나님이 이렇게 다루시는 방식이 성경에 기록이 되어 Итак, 있습니다. вот такой способ, да, описан в Библии, как Бог работает с людьми грешниками. 두 번째 하나님이 일하시는 방식. Второй способ, как Бог работает. 복음을 믿는 자를 어떻게 살아가도록 하는 하나님의 방식이 У 있어요. Бога также есть способ, чтобы как человек, уверовавший в благую весть, дальше жил. 여기서 틀어지면 신앙생활은 Если 실패입니다. отсюда мы отойдем, то у нас будет поражение в нашей духовной жизни. 요한복음 15장, Иоанна 15, 요한복음 15장 1절에서 с 4절입니다. 1 по 4 стихи. Иоанна 15, с 1 по 4 стихи. Страница 127, читаем с 1 по 4. «Я есмь истинно виноградная лоза, Отец мой виноградарь. Всякую мне ветвь, не приносящую плода, он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более принесла плода. Вы уже очищены через слово, которое я проповедовал вам. Прибудьте во мне, и я в вас. Как ветвь не может приносить плода сама собою, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне». 예수님이 자신을 참 포도나무에 비유를 했습니다. Иисус себя сравнит истинной виноградной лозой. 하나님 아버지는 그 포도나무를 경작하시는 농부라고 했어요. Отец его – это виноградарь, то есть Бог виноградарь. 근데 내게 있어서 과실을 맺지 않는 가지는 Вот 아버지가 всякую 제해버린다. ветвь, не приносящая плода, Отец мой отсекает. 근데 과실을 맺는 가지는 과실을 더 맺게 한다 А 그랬죠? приносящий плод, да, сделал так, что он еще больше приносит плоды. 자, 가지가 포도나무에 붙어 있는데 Вот ветвь пребывает на виноградной лозе, 포도가 열리지 않아요. а плодов нет в виде винограда. 근데 이건 아버지가 제해버린다 무슨 말이에요? И что означает, что Отец отсекает? 복음을 믿는다고 해도 Как бы ни говорил, что ты веришь в благую весть 그에 Евангелия, 합당한 열매가 삶 속에서 맺히지 않는다면 если в твоей жизни нет соответствующих плодов, 너는 지옥행이다 그 말이에요 значит, ты 지금. идешь в ад. Вот о чем 근데 речь. 열매를 맺으면 А когда есть плоды, 너는 진짜 내 자식이고 너는 천국행이다 그 вот это 말이에요. точно мое дитё Божие, и идешь
в ад, Царство Небесное. 너희는 내가 일러준 말로 이미 깨끗하였다 Вы 그랬죠? уже очищены через слово, 이제 которое 제자들에게 я 너희가 구원을 проповедую. 받았다 그 말이에요. То есть он, обращаясь к ученикам, говорит, вы спасенные у 자, меня. 그러면 어떻게 해야 되느냐 너희는 А теперь дальше, что вы должны делать? 내 안에 거하라. Прибудьте во мне. он 여러분 говорит. 신앙생활은 그리스도 안에 거하는 생활입니다. Поэтому духовная наша жизнь в вере – это пребывать во Христе Иисусе. 예수님 돌아가시고 부활하셔서 승천하셨는데 Если Иисус умер, воскрес и вознесся, 하늘 보좌에 앉아 да 계시는데 еще сидит одесную Бога, 어떻게 예수님 престоле. 안에가 우리 안에서 살 수가 как 있어요? мы 우리가 можем жить, пребывая во Христе Иисусе? 성전의 역사를 살펴보세요. Посмотрим на историю храма. 이스라엘에게 성막이 Да, 있었고 у Израиля, значит, сначала был скини 하나님이 함께 собрания, и 하셨어요. Бог пребывал в этой 왕들이 скинии. 다스릴 때는 성전이 Во время 있었어요. царствования царей это был храм 그 Божий. 성전에서 하나님이 사람을 В этом 만나줬어요. храме Бог встречался с людьми. 예수님이 육체를 입고 이 땅에 А 오셨어요. когда уже сам Иисус пришел во плоти на эту землю, 예수님이 이 성전을 헐라 и Он говорит, разрушьте храм сей, 내가 사흘 만에 и я 일으키리라. воздвигну его на третий день. 이는 자신의 성전된 자신의 육체를 가리킴이라. Он говорил о своей плоти, да, которая является храмом. 예수님이 이 땅에서 3년 반 동안 일하실 때에 Когда 3,5 года было публичное служение Иисуса на этой земле, 예루살렘에 성전이 в 있었거든요. Иерусалиме был храм, 근데 그건 성전이 아니에요, 이미. но это уже не был храм. 예수님이 성전이에요. Иисус сам был храмом. 예수님 안에 하나님이 계셨다고 성경은 말하거든요. Сказано, что Бог пребывал в Иисусе Христе. 하나님은 늘 사람과 함께 하시는 걸 기뻐하셔요. То есть Богу радостно всегда быть с людьми. 구속을 완성하시고 예수님이 떠나가셨습니다. Вот после того, как совершил искупление, Иисус ушел. 지금은 하늘에서 우리를 위해서 기도하시고 Он сейчас 변호하십니다. пребывает на небесах, да, Он защищает нас, Он ходатайствует за 그럼 нас. 우리 시대의 성전은 Хорошо, в наше время 어디에 теперь 있는 거예요? храм своеобразный, где находится в наше время? 이제 보이는 형태로 존재하지 않아요. Теперь у нее существует видимым образом. 고린도전서 3장에 보면은 1 Коринфянам 3 главе. 너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하시는 것을 알지 못하느냐? Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий пребывает в вас? 너희가 성전이다 무슨 Что 말이에요? означает, вы теперь храм? Вы храм. 거듭난 사람들이 성전인 거예요. Имеется в виду, вы это рожденные свыше люди, 그래서 они храм. 보이는 성전은 없지만 Да, видимого храма нет, 이 땅에서 하나님이 사람들과 함께 하시는데 но Бог все равно пребывает с нами на этой земле 보이지 않는 성전이 있다는 거예요. через невидимый храм. 주님의 몸 된 교회를 얘기하는 Здесь 겁니다. имеется в виду тело Христово, церковь. 여러분, 보이지 않는 거듭난 사람들의 구별된 무리가 바로 교회예요. То есть как раз собираются, где рожденные свыше люди, это и есть церковь. 그러니까 내 안에 거하라 그러면 어디에 거해야 돼요? И что означает прибудьте во мне? Это где пребывать нам 나도 нужно? 너희 안에 거하리라. Где он говорит, и я в вас. Иисус, 수학적으로 да. 보면은요, Математически, если посмотреть с точки зрения математики, 내 안과 너희 안이 일치해요. 같아요. то есть равенство будет, да, во мне и в вас. 그러니까 Поэтому, 주 안에 그리스도 안에 거한다는 말 이해를 못하면 어떻게 하면 돼요? а когда человек не понимает, что это означает пребывать в Господе, в Иисусе Христе, что нужно делать? 너희 안에 거하면 되는 거예요. Тогда нужно, чтобы Иисус пребывал в 그러면 нас. 그 안에 주님이 함께 하시는 И вот 거잖아요. тогда будет Иисус Христос среди 그 너희 нас. 안이 교회입니다. Поэтому и я вас, это имеется в виду в церкви. 자, 가지가 Вот ветвь 가지가 포도나무에 붙어 있어야 되잖아요. должна пребывать на этой виноградной лозе. 근데 так? 포도 열매를 맺으려면 어떻게 해야 돼요? А чтобы были кисти винограда, чтобы были плоды винограда, что нужно 가지가 делать? 막 아침에 일어나가지고 체조하고 6시부터 Представим, что вот эта ветвь, она с утра встает, делает зарядку, 뭐 턱걸이도 몇 번 하고 там несколько вот подтяжек 뭐 делает, 그래야 포도송이가 엽니까? что после этого у него плоды появятся в виде винограда. 가지가 하는 일은 딱 한 Нет, 가지예요. ветви нужно сделать только одно. 나무에 붙어 있는 일만 하면 되는 거예요. Пребывать, держаться за эту ветвь. 그러면 за эту 뿌리로부터 лозу. 영양분이 공급이 돼가지고 포도가 열리는 И тогда 거잖아요. через корни да, попадают все питательные вещества, и само собой будут плоды. 여러분 구원받았으면 Поэтому, дорогие, если вы получили 하나님이 спасение, 거듭난 사람들 무리 가운데로 붙이십니다. тогда 인도하십니다. Бог прикрепляет, то есть ведет этого человека туда, где собираются рожденные свыше люди. 하나님
거듭난 사람을 구원받은 사람을 내버려 두지 То есть 않습니다. Бог не пускает на самотек человека, который родился свыше, не оставляет его без 아담을 внимания. 만드셨어요. Он сотворил Адама. 너 아무 데서나 자고 아무 데서나 살아 그렇게 안 Он же не 했잖아요. сказал, живи где хочешь, спи где хочешь. 어떻게 하셨어요? Что он сделал? 아담과 하와를 에덴 동산으로 Бог 이끌어 привел 가셔서 Адама и Еву в Эдемский 그들이 сад. 사는 영역을 정해 주신 И он 거잖아요. определил вот эту территорию, где они должны 자, жить. 한 사람이 구원받고 새로운 피조물이 То же 되면 самое, когда человек получает спасение, становится новым творением. 자, 너 구원해 줬으니까 지금부터 너 알아서 살아. Бог не скажет, я же спас теперь живи как хочешь, как знаешь. 아니에요. Не так не делает. 어디로 가요? Куда он приводит его? 먼저 구원받은 그 사람들 무리 안으로 하나님이 인도하신다니까요. Собрание людей, где собираются ранее спасенные люди, туда Бог приводит. 어떤 사람이 집회 참석해가지고요. Кто-то участвовал на конференции, 아, семинаре, 목사님 и говорит, 감사합니다. пастор, спасибо вам. 오늘 저 구원받았거든요. Я получил, наконец, спасение 낫습니다. сегодня. 아니야. До свидания, 그 다음부터 пастор. 아예 보이지도 С тех 않아요. пор все, не видно его, не 구원 받았어요? показывается. 안 받았어요? Таким образом, он получил спасение или нет? 100% 안 На 받았어요. 100% не получил. 왜? А почему-то? 구원을 받았으면 Если получил спасение, 성령의 역사로 교회 가운데 붙임이 돼야 тогда 되는데 благодаря действию Святого Духа ты должен быть прикреплен в церкви. 그게 안 будешь. 되고 있어요. А этого нет. 가지는요. А ведь ветви, 포도나무에 붙어 있기만 하면 되는 ей 거예요. нужно только быть прилеплено к этой 여러분, виноградной 배로 лозе. 치면은 신앙생활은 자기 힘으로 노를 저어가는 게 아니에요. Представим лодку, да, это духовная жизнь, это не тогда, когда ты сам правишь этой лодкой, веслами. 돛단배입니다. А вот это ты должен представлять лодку с мачтами, с 어때요? 바람이 парусами. Когда 돛을 дует 쫙 펴잖아요. ветер, да, вот эти мачты 그럼 배가 расправляются. 자연스럽게 паруса. 가잖아요. И само собой вот эта лодка сама движется. 그리스도인은 Поэтому христиане 그처럼 вот таким 성령의 образом 인도를 받게 돼 있어요. будут водимы Духом Святым 그래서 Божьим. 성령을 쫓아서 행하라고 И 했단 поэтому 말이에요. сказано, поступайте по Духу. 근데 성령을 쫓아 행하라, 성령의 인도를 받는다는 말이 좀 어렵잖아요. Немножко сложно для кого-то, да, понять, что такое поступайте по Духу и 여기 будьте водимы 여기 Духом. 조금 15장 읽어보면 힌트를 얻을 수가 Вообще, 있어요. если читать 15 главу, там можно найти подсказку. 7절 읽어봅시다. 7 стих. «Если прибудете во мне, и слова мои в вас прибудут, то, чего не пожелаете, просите, и будет вам». 자, 너희가 내 안에 거하고 Если прибудете во мне, 그런다면 틀림없이 내 말이 하나님의 말씀이 너희 안에 있을 것이다 그 и 말이에요. тогда точно слова мои в вас прибудут. 그러면 무엇이든지 И 구하라. тогда, чего не пожелаете, просите. 신앙생활은 혼자서 할 수 없다. Поэтому один человек не может жить, да, отдельно духовной жизнью. 하나님이 신앙생활을 하는 방식을 정해 두신 То есть у 거예요. Бога есть свой способ, да, как мы должны вести, жить духовной жизнью. 교회 안에서예요. Это в церкви все должно 이것이 안 происходить. 되면 Если этого нет, 집에서 맨날 сколько 그 бы 철야 기도를 해도요 하나님하고 아무 상관도 없어요. всю ночь будем молиться в церкви, это не будет никакого отношения к Богу, не 왜? будет иметь. Почему? 하나님이 정한 질서 속에 안 들어가잖아요 지금. Потому что мы не входим в порядок, установленный Богом. 구원 다음에 가장 중요한 게 교회예요. 교회. После получения спасения самым важным моментом 그 교회 является 안에 들어가지 않으면 참여치 않으면 церковь. Если мы не входим в эту церковь, не участвуем, 무엇이든지 원하는 대로 구하라. вот эти слова, чего не пожелаете, просите. 그리하면 이루어지지 아니하리라. Наоборот будет, да, чтобы не просили, не будет вам. 교회 안에 거할 줄 모르면 아무것도 네. 이루어지지 않아요. Ничего не достигаем, если мы не будем пребывать в церкви. 교회 안에 있을 때에 Когда будем пребывать в церкви, 말씀이 공급이 되고 мы подкрепляемся Словом 성령의 Божьим. 능력이 Да. 공급이 되는 거예요. И силу Духа Святого мы испытаем. 그걸 어떻게 할 수 있어요? Как можно об этом узнать? 실제로 Реально, уже на практике. 주일에 설교를 들었어요. Послушали воскресную проповедь. 똑같은 본문, 똑같은 내용의 설교를 들었어요. Послушали все одинаковым содержанием, с одинаковым главным текстом. 근데요, 끝나고 교제를 Но 해보면은 когда уже после окончания идет общение, 각각 깨닫는 바가 то 달라요. есть каждый по-своему что-то понимает. 각 사람에게 필요한 게 Это, 공급됐다는 걸 발견하게 это 될 мы 거예요. обнаружим, что Бог самое нужное для этого человека дал в тот день. 왜 그럴까요? Почему так происходит? 성령이 다녀가셨습니다. 성령의 역사입니다. 그게 Это было действие Святого Духа. 각 사람에게 필요한 말씀이 공급이 되는 То 거예요. есть каждый человек получает нужное для него слово. 그러니까 어떤 상태가 И 되냐면은 поэтому какого состояния достигаем? 9절입니다. 9 стих, 10절까지 읽어봅시다. 9 и 10. «Как возлюбил меня Отец, и я возлюбил вас, прибудьте в любви моей.
Если заповеди мои соблюдете, пребудете в любви моей, как и я соблюл заповеди Отца моего и пребываю в Его любви. 여기 보면은 나의 사랑 안에 거하라. Пребудьте в любви моей. 주 안에 거할 때 사랑 안에 거하는 것이고 말씀 안에 거하는 것이 되는 То 거예요. есть, когда мы пребываем в Господе Иисусе, это означает пребываем в любви и в Слове. 내가 사랑 안에 거한다는 거 어떻게 알아요? Как я узнаю, что я пребываю в любви Его? 내가 교회 내 진실로 거한다는 거 어떻게 알아요? Как я узнаю, что действительно я пребываю в Церкви Божией? 여기 아버지의 계명을 지켜서 Если соблюдаем заповеди Отца, 너희가 내 계명을 지키면 если заповеди мои соблюдете, 내 사랑 안에 거한다 그랬잖아요. пребудьте в любви моей, 즉 сказано же. да? 말씀의 순종입니다. То есть 이게 речь 되는 идет 거예요. о послушании Слову Божьему. 내 생각대로 살았는데 Я жил так, как я думал. 너희라는 교회 가운데 Но 거하면 если я буду пребывать в вас, то есть в Церкви Божьей, 말씀을 нас, 받아들이고 я принимаю Слово Божие 그리고 사랑 안에 거하게 и 되는데 буду пребывать в любви 그 Божьей. 말씀에 순종하는 삶이 뒤따라온다 그 И за этим 말이에요. уже последует, да, что я буду жить, соблюдая Слово 그래서 Его. 내 안에 구원받은 사람은 하나님 말씀에 순종하고자 하는 의지도 있고 기울어지는 경향도 И 있어요. поэтому, кто пребывает в Слове, кто пребывает в Иисусе Христе, имеет вот эту тенденцию, да, проявлять послушанию Слову. 내 마음대로 살았어요. Да, раньше-то жил как хотел, 내가 진짜 구원받았습니다. потом получил настоящее спасение. 자, 앞으로 어떻게 살아요? А как дальше жить? 우리가 성경 몰라도 Даже не знаем Библию, 마음속에 뭐가 все 올라와요? равно в душе что появляется? 하나님의 뜻대로 하나님 그래서 말씀대로 살아야지가 올라오지요. Появляется желание, буду жить по Слову Божьему, по воле Божьей. 나는 한 번도 그런 생각이 안 올라오던데요. А у меня никогда не было таких мыслей. 왜 안 А 올라왔을까요? как вы думаете, почему такие мысли не было? 그 간단한 사실을 몰라요. Потому что они знают о простом факте. 복음은 아는데요. Знает суть благой вести, в чем 성령의 заключается. 역사로 복음이 내 마음에 안 심겼다는 증거잖아요, Но это 그게. доказывает, что вот благодаря действию Святого Духа вот эта благая весть не была насажена в сердце моем. 구원을 받을 때 Когда получаем спасение, 말씀을 통해서 мы 받는데 получаем через Слово, конечно. 성령이 말씀을 사용하셔서 우리를 구원하시는데 Это же Дух Святой использует Слово и дает нам спасение. 그 구원의 말씀, 복음을 내 마음 가운데 심어줍니다. И Он насаживает, да, все это, помещает это Слово в сердце моем для 이게 성령의 спасения. 역사거든요. Вот как работает Дух Святой. 많은 사람들이 복음에 대해서 알아요. Многие люди знают о благой вести, 그런데 삶은 자기 뜻대로 살아가요, 계속. но продолжают жить так, как они считают 형식적으로 нужным. 교회는 참여해요. Формально ходят в церковь, 근데 언제나 участвуют, 똑같아요. 변화가 없어요. 신앙이 자라질 않아요. но абсолютно не видно изменений каких-то, нет роста веры. 왜 그럴까요? Почему такое происходит? 슬프지만 Печально. 그들은 복음에 대해서 안다는 Они 거예요. только знают о благой 다른 вести. 사람에 대해서 다른 사람에게 복음을 말해줄 수도 있어요. Они могут даже рассказать другим людям о благой вести. 근데 마음에 심긴 적이 없는 Но 거예요. не было насажено это слово в сердце своем, благая 이거는 весть. 큰 차이입니다. В этом мы видим большую разницу. 마음에 심겨야만 Нужно обязательно, чтобы было насажено в сердце. 새로운 마음, 새로운 경향, Естественно, 새로운 태도가 생기는 Будет 거예요. новое сердце, новая тенденция, новые отношения появятся. 그래서 믿어 순종케 한다 그런 것처럼 Вот даже как написано, что уверуют и будут послушны, 구원받은 사람은 спасенный человек, 당연히 교회 가운데 거하는 것을 기뻐해요. он считает, что естественно 자연스러워요. он должен быть в церкви, он радуется этому, это вполне естественно для него быть в церкви. 그리고 하나님 말씀에 순종하는 경향을 가지고 있습니다. И обязательно у него есть еще вот эта тенденция, желание быть послушным слову. 자기 생각대로 Да. 살면서 А кто живет он, как он думает, 나는 구원받았어요. 거짓말이에요. 속은 거예요, и 그거. утверждает о получении спасения, это все обман, это ложь. 자, 내 안에 거하라. Прибудьте во мне. 가지는 붙어 있어야 돼요. Ветвь должна пребывать на 그래서 лозе. 열매로 보아 그들을 Вот 안다 поэтому 그랬어요. сказано, Итак, по плодам их узнаете. 여러분, их». 구원은 틀림없이 복음을 믿을 때 받아요. Спасение точно получаем, когда уверуем в благую весть. 근데 내가 구원을 받았다는 것을 어떻게 입증할 수 А 있느냐? как я могу доказать, что я получил спасение? 그의 열매로 보아 알리라. Вот 무엇이 это 맺히는가 보면 прекрасно. 알지요. Нужно посмотреть, какие плоды ты приносишь, да, поскольку по плодам их узнаете их. 좋은 나무마다 아름다운 열매를 맺고 Добрые плоды,
доброе дерево приносит прекрасные плоды. 못된 나무는 나쁜 열매를 А 맺는다 худое 그랬잖아요. дерево приносит худые 자, плоды. 내가 написано. 살아가는 방식이 지금 Вот как я сейчас живу, 아니, да, 최근에 в последнее время. 내가 최근에 살아가는 방식이 Вот в последнее время, как я живу, каким образом. 성경에 계시된 하나님이 말씀하시는 방식대로인가? Вот это соответствует тому, как Бог учит нас жить по Библии. 아니면 내 생각과 내 지혜와 내 방법을 따라서 사는가? Либо я живу все же полагаясь только на свои какие-то житейские способы мышления. 뒤돌아보세요. То есть стоит оглянуться. 그러면 내가 누구인지 알아요. И тогда я узнаю, кто я. 비록 구원받은 사람이 세상 통속대로 살아도요. Даже если спасенный человек будет жить по обычаям этого мира, 이렇게 살면 если он знает, что если будет так жить дальше, 양심의 가책이 все 오잖아요. равно совесть не будет давать покоя, да? 올바른 방향으로 돌아설 때까지 끊임없이 가책이 있는 Без 거예요. конца совесть не будет давать покоя. Будет угрызение совести, пока ты не встанешь на правильный путь. 나는 세상 통속대로 살면서 아주 좋다, 기분 좋다, 편안하다, Вот не может быть 즐겁다. такое, да? Я живу по обычаям мира, но все равно мне так радостно жить, все нормально, все хорошо, замечательно, радуюсь. 다른 동네 사람이니까 그래요. Тогда 다른 ты 동네. человек не этого двора, с 우리 другого 동네 사람 двора. 아니니까 То есть с 그런다고요. другого двора тогда можем сказать. 분명하게 삶 속에서 나타나고 마음의 태도에서 나타납니다. Не обязательно вот эта вера, она проявляется и в жизни, и в сердце твоем. 사도행전 2장에 보면은 Деяния во 2 главе. 베드로의 설교로 처음에 3,000명이 구원을 받았어요. Вначале 3000 человек получили спасение, слушая проповедь Петра. 그들이 제일 먼저 한 게 И 뭐냐면 прежде всего, что эти люди сделали? 사도들의 가르침을 받고 Они были научены апостолами. 그 다음에 혼자 안 살았어요. А потом 교제하고 по отдельности не жили, они находились в 교제는 혼자 общении. 못해요. Да, общаться один сам с собой не 함께입니다, можешь. 함께. Надо с кем-то общаться. 그래서 사도행전 2장 44절에 보면은 Поэтому в Деянии 2:44 믿는 자들이 다 함께 있었다 이렇게 돼 있어요. верующие были в единодушии все, написано, вместе. 모든 생명 있는 가지는 То есть любая ветвь, где есть жизнь, 포도나무에 붙어 она 있습니다. всегда будет прилеплена к виноградной лозе. 그들은 초대교회 성도들은 성전에 모이기를 힘썼다. Написано, что верующие первых ранних церквей, они радовались, им было приятно собираться 이것이 в храме. 기본적인 특징이에요. Вот это особенная черта. 나 모이는 것이 Да 싫어요. мне не хочется собираться с кем-то, там, ходить на собрания. 아, 주일에 가면 되지. 수요일도 와야 되고 토요일도 와야 되고. Достаточно воскресенья, зачем еще в субботу ходить, в среду? 왜 이렇게 모이는 횟수가 Вы так часто 많아요? собираетесь, 입이 그냥 이만큼 튀어나와가지고. надутыми губами. 왜 그럴까요? Ну почему этот человек так 모이는 говорит? 게 즐겁지 않거든요. Потому что 불편하거든요. ему некомфортно, не нравится 마음이 собираться. 하나가 안 되거든요. Он не в единодушии. 구원받지 않아서 그런 거예요. Скорее всего, не получил спасения из-за этого. 어찌됐든 во 함께 всяком 모였을 случае, 때에 когда вместе собираемся, 주께서 날마다 구원받는 사람들을 то есть, когда 더하시니라. вместе собирались, Господь каждым днем прилагал 이런 спасаемых 기본적인 людей. 일들이 되어질 때 반드시 구원의 역사가 나타나는 Когда вот 거예요. эти базовые вещи, да, они происходят, не обязательно кто-то получает 내 спасение. 개인의 삶 속에서 교회 안에서 구원받는 역사가 한참 되었다면 Если действительно я уже давно получил спасение, как и в церкви нахожусь уже давно, 기본적인 것에서 문제가 생겼다는 얘기예요. 구원이 틀림없다면. если что-то у меня сбой какой-то в нашей духовной жизни, значит, что-то произошло с моим спасением. Либо я не получил спасение. 교회의 모습을 가장 잘 설명한 게 시편 132편이거든요. 132-й псалом прекрасно описывает облик церкви. 형제가 연합하고 동거함이 어찌 그리 Как 선하고 хорошо и 아름다운고. приятно жить братьям вместе. 연합하고 동거가 Да? 구원의 Вместе, как-то, 특징이에요. единодушие. Это как раз особенность спасенных людей. 교회 일은요. Любое церковное дело, 내 혼자 다 할 수 있어도요. даже если я сам могу что-то сделать в церкви, 두 사람이 하는 게 더 낫고요. но лучше, когда двое делать будут, 세 사람, 네 사람이 하는 게 а еще 낫고요. 3-4 человека еще лучше, 10사람이 하는 게 더 나아요. 10 человек, замечательно. 내가 할 수 있는 일도 가능하면 형제 자매들과 함께 하는 습관, 훈련이 필요합니다. Поэтому давайте учиться тому, что то, что я один могу сделать, привлекать как можно больше людей. 그래서 특히 이제
그 시편 132편 돌아가셔서 읽어보셔요. Не забывайте о 132-м псалме всегда. 아론의 дома. 머리에 있는 기름이 옷깃까지 Как 내린다 Илий 그랬잖아요. спускается через бороду Аарона, стекает по одежде. 연합하고 동거하는 가운데 기름, 성령의 역사가 있다 그 А 말이에요. вот это вот елей, здесь имеется в виду, когда живут вместе в радости, есть действие Святого Духа. 그리고 헐몬의 이슬이 시온의 산들에 내린 Как 같다 роса 그랬잖아요. ермонская спускается. 헐몬의 이슬이 내려야만 Обязательно должна быть. 이스라엘 전체에 물이 공급이 되거든요. Роса с Ермонской горы как раз она способствует тому, что будет вода в Израиле. 그 이슬이 헐몬산 속으로 들어가 가지고 Значит, роса Ермонская, она попадает 저기 в землю, 산 아래 단 베니아스 같은 곳에서 샘으로 솟아나거든요. и потом будут как источники, ну, родники там появятся. 이것이 요단강, 갈릴리 호수 뭐 В 다 이렇게 итоге 가는 все это 거예요. будет связано с Иорданом, 이스라엘 온 там, 땅을 적시게 돼 있거든요. Мертвым морем, то есть весь Израиль будет орошаться. 그러니까 성령의 역사뿐만 아니라 헐몬의 이슬, здесь 주님의 мы 은혜가 говорим 임하게 돼 Не 있어요. только о действии Духа Святого, но и роса Ермонская. Здесь имеется в виду 그래서 교회 благодать 가운데 Божья. 주님의 은혜가 임합니다. Поэтому 실제로 действительно в церкви будет Божья благодать. 참여하는 모든 사람에게요. Для всех людей, которые являются причастниками церкви, 그 다음에 결론이 뭐예요? затем какой вывод делается? 거기서 복을 И 명하셨나니 там он благословил, заповедал 곧 благословение, 영생이로다. то есть жизнь вечную. 구원받고 영생 얻는 역사가 나타난다 그 То 말이에요. есть в церкви люди получают спасение и для жизни вечной. 교회 안에서 형제 자매들이 서로 사랑하고 기뻐하고 살아요. И будут в радости, будут находиться братья и сестры церкви, жить так в радости, 서로 은혜를 나누고 살아요. будут делиться благодатью, 그런데 но 새 생명이 태어나지 않아요. когда нет зарождения новой жизни в церкви, 우리 교회 좋아요가 아니에요, 그거는. здесь нельзя говорить, что я люблю свою церковь. 우리끼리는 좋을지 몰라도 Но между собой может действительно нравиться все 하나님은 находиться, 기뻐하지 않아요. а это не угодно Богу. 왜? Бог не радуется. Почему? 거기서 복을 명하셨는데 영생이니까 새 생명이 태어나야 Если 되는데 заповедал благословение в виде жизни вечной, значит, должны зарождаться новой жизнью. 교회 안에서 새로운 생명이 태어나지 않는 것처럼 슬픈 일이 없어요. Самое печальное, когда в церкви не зарождается новой жизнь. 그건 문제가 있는 거고 어딘가 고장나 있는 거예요. Значит, где-то произошел сбой в церкви, где-то проблема там. 내가 아무리 복음을 전해도 Как бы я ни благовествовал благую весть, 구원의 역사가 안 나타난다. радостную весть, но люди не получают спасения. 전도자에게 이거 심각한 일 아닙니까? Для проповедующего это очень серьезнейшая проблема, вопрос. 당연히 자기를 돌아봐야죠. Естественно, прежде всего, он должен оглянуться на себя. 내가 은사가 없는 것은 아닌가? А может быть, у меня нет дара какого-то? 하나님이 나를 더 이상 사용하시지는 않는 것일까? А может быть, Бог больше не хочет меня использовать? для 그런 고민 служения? 당연히 해야죠. Естественно, мы должны мучиться над этим 교회에 вопросом. 구원의 역사가 Если 없으면 в церкви нет дела спасения, 교회 형제 자매들이 가슴을 치고 회개해야 되는 게 братья и 맞잖아요. сестры должны бить тебя в грудь, да переживать, это будет правильно. 구원받은 사람이 생기거나 А 말거나 то появляются спасенные люди, не появляются. 에따 니 마요제가 이렇게 되면 되겠냐 그 말이에요. Можно ли вот так относиться к этому? Так. 우리 동네 사람들은 그렇게 안 삽니다. То есть люди нашего двора так не живут. 우리는 Мы, 세상 사람들이 강팍하다고 말해서는 안 돼요. и нам не надо говорить, что вот мирские люди такие жестоковыйные, 돌이켜야 될 사람은 упрямые. Вот кому нужно, 먼저 구원받은 우리입니다. кто должен прежде всего раскаяться? Это мы. 우리가 получившие 회개해야 됩니다. спасение. 우리가 Мы должны покаяться. 누구부터요? Прежде всего. 저부터. Начиная с кого? С меня. 말씀을 전하는 분들부터 Начиная с проповедующих 모든 слова. 형제 자매가 다 그런 네. 문제에 있어서 가슴 아파하고 애통해하고 돌이켜야 된다 그 Это 말이에요. касается всех братьев, сестер церкви. Да, они должны бить тебя в грудь. Да. 주님의 그러다. 역사가 안 나타나는데 어떻게 두 발 뻗고 잠을 잡니까? Если действие Божие не проявляется в церкви, как можешь спать с вытянутыми ногами? 달리는 말에 채찍질 한다 그래요. 더 Говорят, 잘 что бьют 달리라고. кнутом вот лошадь, которая бежит. 여러분 Её 잘 больше 살고 побивают. 있는데 Вроде бы у нас все хорошо, 제가 더 잘 살라고 이런 말 а 합니다. нас бьют. Это на самом деле для того, чтобы 자. еще лучше мы жили. 마지막으로 Последнее. 하나님은 어떻게 일하시느냐? Каким образом Бог работает? 자, 교회를 통해서 일하신다고 우리가 말씀을 Так, мы 드렸습니다. говорили, что Бог работает через церкви, 구원받은 사람들을 통해서 일을 하셔요. именно через спасенных людей. 고린도후서에 보면은 Во 2 Коринфянам 마귀도 자기 일꾼을 통해서 일해요.
Дьявол тоже работает через своих служителей. 하나님은 자기 일꾼을 работников. 통해서 Тем 일하십니다. более Бог работает через своих служителей. 구원받은 사람 신부는 하나님의 자녀, То есть все спасенные люди, да, по статусу перед Богом, мы дети Его, Божии. Так? 하나님의 신분이에요, 이거는. Это статус перед 그런데 Богом. 역할은요. Но по роли мы 역할은 하나님의 일꾼, 종이에요. Божьи соработники, рабы Его. 그래서 우리는 교회 가운데서 하나님의 일을 해나가야 되는 И поэтому 겁니다. в церкви мы должны служить, то есть Божье дело совершать. 그 중에 가장 중요한 거. И самое важное среди всего этого, 자, 사복음서 제일 마지막에 무슨 얘기가 강조가 되고 있습니까? в самом конце, вот в 4 Евангелии, да, что там подчеркивается? О чём? 마태복음 28장. А вот если взять от Матфея, 자, 28장 28 глава, 18절에서 с 20절입니다. 18 по 20 стихи читаем. 28 глава от Матфея, с 18 и до конца, страница 37. Читаем. «И, приблизившись, Иисус сказал им, дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, и все я с вами во все дни до скончания века. Аминь». 여기에서 주 동사가 제자를 삼는다는 말이에요. Это значит, самый главный глагол тут – это «научите», то есть пусть у вас будут ученики. 어떻게 제자를 삼을까? Каким образом мы приобретаем учеников? 복음을 전해서 제자를 삼을 수 있어요. 복음을 Проповедуя, 전해서. значит, благую весть. Мы 하나님이 можем научить. 사람을 부르실 때에 어떻게 부르실까요? А вот как Бог призывает людей? Каким образом призывает? 귀에다가 블라지미르 하고 부를까요? Он что, скажет в ухо человеку, там скажет «Владимир», вот так призывает. 기도하는데 마음속에서 Либо когда ты молишься, в душе у тебя, 나타샤 하고 부를까요? ты слышишь голос Божий, да, Наташа там. 아닙니다. Нет. 성경에서 하나님이 우리를 부르시는 방식은 Если мы читаем Библию, как Бог призывает нас, каким образом? 복음을 듣게 하시는 거예요. Он, 복음을. во-первых, дает нам услышать благую весть. 이 자리에서 구원을 받았든 안 받았든 이 자리에 참석한 분은요. Все участники здесь получили спасение, еще не получили ли. 하나님께 부르심을 입은 사람입니다. Все же призванные Богом. 확인해 볼까요? Давайте проверим. 데살로니가 후서 2 Фессалоникийцам. 데살로니가 후서 2 Фессалоникийцам. 2장 2 глава, страница 14절 251. 2 глава, стих 14. 읽어보겠습니다. Давайте читать. «Которому и призвал вас благовествованием нашим для достижения славы Господа нашего Иисуса Христа». 자, 구원받은 사람들은요. 복음으로 부르심을 입었다고 지금 이렇게 돼 То есть 있잖아요. сказано, что спасенные люди – это призванные 복음으로 благовествованием. 부르심을 입었으니까 Поскольку вы облеклись этим призванием, 가족들에게, поэтому теперь семьям своим, 친구들에게, друзьям, знакомым, 지인들에게 знакомым, 복음을 전해야죠. нам остается ничего, как проповедовать благую весть, донести до них. Да? 우리를 통해서 하나님이 일하시는 방식입니다. Таким образом, Бог работает через нас. 예수님은 승천하시기 전에 우리에게 사명을 주신 То 거예요. есть до своего вознесения Иисус дал нам заповедь, миссию возложил на каждого из нас. 마가복음 16장에도 И также от Марка 6. 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. Идите по всему миру и проповедуйте всем народам. 디모데후서 4장에는요. А во 2 Тимофея 4 너는 главе 말씀을 전파하라. проповедуй слово. 때를 얻든지 못 Во 얻든지 время 항상 или не во 힘쓰라. время, то есть есть время или нет, но всегда подвязайся. 근데 이 в 말이 этом. 너무나 엄중한 말이기 Но 때문에 поскольку это очень такие серьезные слова, весомые, 하나님 앞에서 말한다고 했어요. и перед Богом это сказано. 산자와 죽은 자를 심판하실 예수 그리스도 앞에서 너희에게 명한다 그랬어요. Он сказал, что заповедую это перед живыми и мертвыми, перед Иисусом 교회 앞에서 Христом, 너희에게 명령한다 그랬어요. перед Церковью Божией заповедую вам 이 명령이 это. 얼마나 큰 것이면 И насколько это великая заповедь, для 하나님 нас 얘기하고 예수님 이름을 얘기하고 교회, 성령을 얘기하겠습니까? упоминается и Бог, Иисус Христос, и Церковь, и Дух Святой. 우리가 그런 사명을 받았다는 것을 잊지 Не 마셔요. забывайте, что именно эта миссия дана каждому 우리 из 모스크바 вас. 교회당에 있는 것처럼 내가 죽지 않고 살아있는 이유가 뭐냐? Вот как написано, там есть слоган у нас в Московской Церкви. 내가 죽지 않고 살아서 여호와의 행사를 선포하리로다. Дела Господни. 우리는 사나 죽으나 그리스도의 것이에요. Да живы или мертвы, мы все Христовы. 사나 죽으나
그리스도의 복음을 위해서 우리는 사는 거예요. Мы живем для благовестия об Иисусе Христе. 만약에 우리를 천국에만 보내는 것이 목적이었다면 Если бы целью, да, спасения наше было только, чтобы отправить Царство Небесное, 이 고단한 세상에 우리를 남겨두지 않았을 Он, 거예요. наверное, не оставил бы в этом бренном мире всех 구원받은 нас, 즉시 да? 데려가셨겠죠. После спасения тут же бы забрал к себе Царство 근데 우리에게 Небесное. 사명을 Но 주시고 помните о том, что дана нам миссия, 주님 나라에서 더 풍성하게 영광 얻도록 하기 위하신 чтобы мы 거거든요. в обилище, полноте мы наслаждались славой Царства 그리고 Божьего. 우리를 먼저 구원받은 우리를 통해서 하나님의 나라를 완성하시기를 원하십니다. И Бог желает, чтобы через нас, спасенных людей, завершилось вот это Царство Божие на этой земле. 모든 그리스도인이 공통으로 가지고 있는 직분이 Вот 있습니다. есть одно общее служение у всех христиан. 베드로전서 2장 9절에 보면은 А 1 찾아볼까요? Петра 2 глава 9 стих. 1 Петра 2 глава стих 9. 베드로전서 2장 9절. 1 Петра 2 глава стих 9. 같이 Страница 읽어보겠습니다. 174. Читаем вместе 9 стих. Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы чудный свой свет. 여기 왕 같은 제사장이라 그랬습니다. Написано царственное священство. 구약 시대에는 제사장 직분이 따로 있었어요. 신분이 따로 В 있었어요. ветхозаветное время отдельно было служение, это священство, 근데 신약 священники. 시대에는 А в новозаветное время 거듭난 사람 모두가 제사장이에요. рожденные свыше люди, все они есть священники. 이 제사장이 하는 일 중에 И 하나가 что делает это священство? 거기 9절 하반절에 Во 보면은 второй половине 9 стиха. 어두운 데서 너희를 불러내어 그의 기이한 빛에 들어가게 하신 자의 아름다운 덕을 선전하게 하려 함이라. Дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы чудный свой свет. 복음을 전하도록 하기 위해서 우리를 То 제사장 есть, 삼으셨다 그 простыми словами, мы 말이거든요. стали священниками у Бога для того, чтобы проповедовать или просвещать народ. 목사 아니어도 Пусть это не пастор, 거듭난 게 사실이면 если он точно рожденный 여러분은 свыше, 제사장 직분을 받은 у 거예요. вас есть служение священства, вы священник. 제사장이 하는 일은 И что священник делает? 죄인을 Грешника 하나님과 화평하도록 приводит 인도하는 к 거예요. Богу, чтобы он имел мирно, примирился с Богом. 이것이 주 기도문에 있는 И 것처럼 как написано в молитве «Отче наш», 그러니까 나라의 да 임하옵시며 будет царствие Твое. 나라가 어떻게 하나님 나라가 어떻게 А 임해요? как может Царствие Божие прийти? 한 사람 한 사람이 구원받아 갈 때에 Вот когда каждый человек получает спасение, 하나님 나라가 완성이 되어 вот 가는 тогда 거예요. идет совершенство, это Царство Божие, завершение идет. 그래서 고린도후서 5장에 보면은 И поэтому во 2 Коринфянам 5 главе 우리를 새로운 피조물이라고 얘기를 он сказал, 했고 что отныне вы новое творение Божие. 그리고 우리에게 화목하게 하는 직책 제사장 직분을 И 줬다고 теперь он 했고 дал нам служение примирения, да, чтобы мы примиряли других людей с Богом. 제사장으로서 죄인을 하나님과 화목하게 할 수 있는 말씀도 주셨다고 돼 И дал 있어요. нам слово примирения, да, что, будучи священником, мы примиряли людей через слово к Богу. 정리해 보겠습니다. Итак, подытожим. 하나님은 Бог 어떻게 일하시느냐? как работает? 경건치 아니한 자를 의롭다고 하시는 쪽으로 일을 하셔요. Нечестивого сначала, 그리고 затем 의롭다고 하신 그 사람은 этого оправдавшего, 내 안에 거하라. оправдавшему говорит, прибудь во мне, 교회 안에 참여하고 교회와 동행하도록 чтобы он 정해두신 겁니다. участвовал в жизни 질서예요, 이게 церкви, 하나님의 шел 질서. вместе с церковью, это порядок Божий. 그리고 그 사람에게 사명을 주셨는데 Этому человеку дается миссия, 제사장으로서 возлагается призвание быть 너는 말씀을 священником. 전파하라. Иди, проповедуй. 때를 잊든지 못 Во 얻든지. время или не во время. 이 세 가지를 Вот эти три 머리와 마음 속에 딱 새기세요. пункта давайте будем держать в 요 голове 기초 위에서 своем. 움직이지 않는 한 문제가 생기는 거예요. Пока не будем стоять на этом основании, не будем действовать, будут проблемы. 그래서 성경대로 예수께서 돌아가셨고 우리 죄를 위해서 По Писанию Иисус умер за наши грехи, 장사된 바 되었고 был погребен. 성경대로 사흘 만에 И 부활하신 Бог, 것은 то, что Он по Писанию воскрес на третий день, 이 사실을 믿는 자들에게 하나님의 방식대로 이 땅에서 살도록 하기 чтобы 위함입니다. люди, уже уверовавшие в этот факт, жили в этом мире дальше по
порядку, установленным Богом. 마지막으로 한 가지만 당부할게요. Последняя у меня просьба. 우리는 시대를 분별하고 살아야 Мы 됩니다. должны четко жить, то есть жить четко различая, в какую эпоху мы живем. 우리가 어떠한 시대에 사는가? Вот какое время мы сейчас живем. 성경에서 마지막 시대라고 В 했습니다. Библии есть такая фраза «последние времена». 교회 시대가 마지막 Как 시대예요. раз время церкви относится к последним 2000년이 временам. 넘어가고 있습니다. Уже 2000 лет больше проходит. 얼마만큼 더 지속될 수 있는지 Сколько еще продлится, 아무도 모릅니다. никто не знает это время. 그러니까 Поэтому 곧 주님 오신다는 생각을 붙들고 살아야 будем 돼요. держаться, да, пробудившись, держаться за эту мысль, что вот-вот Господь придет. 적어도 내가 살아있는 동안에 주님이 오신다는 소망은 품고 살아야 됩니다. Держите за эту надежду, да, что, по крайней мере, пока я буду жить на этой земле, Господь придет во второй 주님의 раз. 재림을 생각하고 살아야만 Только когда будем жить, думая о втором 비로소 пришествии, 깨어서 살 수 있는 вот 거예요. тогда мы точно живем пробудившись. 성경에서 주님이 하신 마지막 말씀이 뭐죠? 기록된 거? Самые последние слова Господа Библии какие? Какие слова написаны? 요한계시록 마지막에 Последние слова в Откровении. 내가 진실로 속히 오리라. Истинно, сей гряду скоро, он 자, сказал. 요한이 어떻게 대답합니까? И как отвечает Иоанн? 아멘. 주 예수여 오시옵소서. Ей, гряди скоро. Аминь. 언제든지 오시라는 То есть 거예요. он готов в любое время, чтобы 자, Господь 2000년 пришел. 전에 요한이 Если, 주 예수여 오시옵소서라고 했으면 если 2000 лет назад Иоанн сказал, ей, гряди скоро 자, Господу, 우리는 а мы тем более, 얼마나 다급한 목소리를 내야 됩니까? насколько вот таким критичным голосом даже сказать, не знаю, актуально. такой 이 голос. 땅에서 천년 만년 살 거예요? Неужели мы готовы, еще хотим жить там 1000 лет, 10 тысяч лет на этой 그러고 земле? 싶습니까? Хочется вам так прожить на этой земле? 주님 오시는 게 최고의 삶이에요. 우리에게는. Лучшим моментом нашей жизни будет, когда придет Господь во второй 그래서 раз. 아멘 주 예수여 오시옵소서라는 말을 기억하시기 Помните 바랍니다. вот эти слова, ей, гряди скоро Господь. 형제들 자매들 집 나설 때요. Когда братья и сестры, выходите из дома, 무슨 말 하고요? какие слова должны говорить? 회사 다녀올게 이러지 말고요. Не говорите своим, да, вот схожу на работу, я пошел на работу. 아멘 주 예수여 오시옵소서 하고 좀 나가보세요. Аминь, ей, гряди скоро Господь. Скажите эти слова и 그렇게 인사 ходите. 좀 해보세요. Вот так вот прощайте. 최소한 다른 마음으로 살 수는 있을 거 Уже 아니에요. минимум, уже с другим настроем ты будешь жить тогда. 자, 그래서 오늘 말씀드린 세 가지 꼭 Так, 기억하시고 не забывайте о 3 пунктах, которые я сегодня 각자 지역교회에 говорил. 돌아가서 신앙생활 잘 하실 И желаю 것을 вам, 믿습니다. я верю, что вы будете жить превосходно духовной жизни вере, каждый возвратившись в свою поместную церковь. 그래서 다시 만날 때에 И пока мы не встретимся с 그런 вами, 기회가 주어진다면 주님이 오시지 않고 конечно, если Господь, на то будет воля Божия, если Он еще не придет за это время до 이렇게 следующего 만났을 года, 때 그간에 어떻게 살았노라고 서로의 간증을 나누고 будем 기뻐하고 делиться, 하나님을 찬양해야죠. как мы жили вот за этот прошедший год, да, будем радоваться, восхвалять Бога. 그런 삶이 되기를 바랍니다. Желаю вам всего этого. 예, 그리고 이제 구원받은 사람들에게 Теперь вот спасенным людям 예수님께서 Да, ну, 침례와 повеление 성찬을 от Господа, 명하셨습니다. да, это два момента, это крещение и причастие. 어제 침례가 Вчера у 있었잖아요. нас было крещение. 시간이 좀 지났으니까 제가 Поскольку 성찬에 대해서 времени 간단하게 Очень кратко 얘기할게요. затронул о причастии. 고린도전서 Первое послание Коринфянам, 11장입니다. 11 глава. 1 Коринфянам, глава 11. 고린도전서 страница 11장 Страница 213. 23절에서 С 23 стиха по 26절까지입니다. 26. Вместе читаем. «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, в которую предан был, взял хлеб и, возблагодарив, преломил и сказал: примите, едите, сие есть тело мое, за вас ломимое, сие творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери сказал, сия чаша есть новый завет моей крови, сие творите только когда будете пить мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет». 예수님은 실제로 이 땅에 오셔서 몸이 찢기시고 Он реально пришел Иисус на эту 십자가에 землю. 못 박히셔서 피를 다 Его 쏟으셨습니다. тело было растерзано, Он пролил до последней капли крови на этой земле. 우리를 구속하시기 Все 위해서잖아요. это было для того, чтобы нас искупить. 이 일이 우리 삶 속에서 기억되기를 И Он 원하십니다. желает, чтобы мы помнили об этом
воспоминали 그래서 об этом. 이 사건을 자세히 성경 속에 기록해 두셨습니다. И это событие очень подробно написано в Библии, оставлено 그래서 нам. 성경을 열면 우리는 그 사실을 만나게 돼요. И поэтому, читая Библию, мы встречаемся с этим фактом, этим событием. 이 일이 너무나 중요하기 때문에 И поскольку это очень важное дело было, 이제는 또 다른 방법을 и 선택하셨습니다. Бог избрал еще другой способ, 보이는 빵과 포도주를 통해서 через видимый хлеб, через видимое вино. 주님의 십자가 사건 기억하기를 Он 원하십니다. желает, чтобы мы воспоминали о том, что произошло на кресте. 사실 Фактически, 사방으로 주님의 십자가가 우리를 둘러싸고 있다고 말할 수 있어요. можем сказать, что вокруг 깨어서 везде 산다면. нас окружает вот этот крест Иисуса Христа. 자, 그래서 поэтому, 우리가 빵을 떼고 포도주를 마시는 것은 когда мы преломляем хлеб и пьем вино, 이것은 새로운 언약입니다. это как бы совершает Новый Завет. 그래서 крови. 주님의 찢기신 몸과 흘리신 피를 기억하는 거예요. Мы вспоминаем о растерзанном теле Иисуса Христа, о пролитой крови Его. 25절에 보면은 В 25 стихе. 이 떡을 먹고 이 잔을 미안합니다. 25절에 보면은 이것을 행하여 마실 때마다 나를 기념하라 그랬잖아요. «Сие творите только, когда будете пить мое воспоминание», сказано. 자, 기념하라가 무슨 Что 말이에요? означает воспоминание? 기억하죠. Это, во-первых, помнить. 자, 그러니까 그리스도인은 Поэтому христиане, 주님 중심으로 살아야 된다. 그 얘기를 하고 있는 это 거예요. говорит 주님 о том, 중심으로. что христиане должны жить так, чтобы в центре его жизни был Христос. 자, И 26절에 в 26 우리가 стихе, 성찬을 할 때에 когда мы совершаем причастие, 하나님과 약속을 하는 게 있어요. мы даем обет Богу, обещание. 이 떡을 먹고 이 잔을 마실 때마다 주의 죽으심을 오실 때까지 전하는 것이라. Когда вы едите хлеб сей, пьете чашу сию, смерть Господню возвещайте, доколе Он придет. 성찬을 할 때 내가 주님 중심으로 살고 있는가, 나를 중심으로 살고 있는가, 이걸 돌이켜야 되는 거고. Обратите внимание, да, подумайте, живу ли я так, что в центре моей жизни есть Господь. 그 다음에 두 번째로 И во-вторых, 주님 구속의 죽음을 사람들에게 내가 전하고 살고 있는가, 이걸 돌이켜야 됩니다. также нужно посмотреть и подумать, возвещаю ли другим людям о смерти Господа Иисуса. 그래서 그리스도인의 삶은 전도 중심, И поэтому в центре жизни христиан 주의 죽으심 должно 중심이에요. быть благовестие, 근데 또 뭐가 благовествовать 있어요? людям о смерти Христа. 오실 때까지라는 기한이 있잖아요. Еще есть какой срок? Доколе Он придет, написано. 내가 재림을 기억하고 깨어서 사는가 돌아보라는 Нужно 거죠. посмотреть, помню ли я о втором пришествии Господа? 어찌됐든 Есть ли 주의 죽으심을 пробуждение? 전하는 약속이 있습니다. Бодрствую ли я? То есть, во-первых, я обещаю, что буду благовествовать. 그 다음에 10장 보시면은 В 10 главе, 고린도전서 10장 10 главе тут же во 1 Коринфянам, 16절 17절입니다. 16-17 стихи. «Чаша благословений, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова?» 자, 우리가 성찬을 할 때마다 То есть каждый раз, когда совершаем причастие, 그리스도의 몸에 참여한다. мы становимся участниками, причастниками, приобщаемся к телу 여기 Христову. 그리스도의 몸 된 교회를 말하는 겁니다. Здесь имеется в виду приобщение церкви, оно 그래서 является телом Христовым. 떡 하나를 사용하는 И 거예요. используем один хлеб. 왜? 많은 우리가 한 몸이라는 거를 기억하는 Чтобы 겁니다. помнить о том, что все мы, многие, одно тело. Мы 결국 все 교회 члены. 중심으로 산다 그 말이거든요. То есть имеется в виду, что в центре моей жизни это церковь. 그러니까 성찬을 할 때에 우리가 반드시 돌아봐야 되는 세 가지가 Вот 있는데 есть 3 пункта, на которые мы должны непременно оглянуться во время причастия. 첫 번째, Первое. 주님 중심으로 살아가고 있는가? Живу ли я так, что в центре моей жизни сам 자, Господь? 두 번째, Второй момент. 복음 중심으로 살아가고 있는가? Подвязаюсь ли я в благовестии? 세 번째, Третий пункт. 교회 중심으로 살아가고 있는가? Живу ли я так, что в центре моей жизни сама 이런 세 가지 церковь? 중심으로 살아갈 때에 주님이 기뻐하시고 Это будет угодно, 영광을 если я 받으시는 буду 거예요. соответствовать всем этим пунктам и жить, и будет Он прославлен. 지금까지 그렇지 못했다면 Если до сих пор у меня были сбои, я так не мог жить, 자신을 돌아보고 оглянуться на себя, 성찬에 참여하셔요. все равно участвуйте в 그리고 причастии, 지금부터 또 그렇게 새롭게 살면 되는 거예요. можно и с сегодняшнего дня обновлять свою жизнь.
매년 새로운 한 해가 시작이 되고 Вот так же, как каждый год наступает новый, 새로운 달이 시작이 되고 новый месяц 새로운 한 주일이 начинается, 시작이 됩니다. новая неделя наступает. 왜 그렇게 시간을 Почему же 정해놨을까요? Бог так определил ход времени? 우리가 어떤 모습일지라도 Каким бы ни были мы, 하나님 앞에서 새롭게 살 수 있는 기회를 주신 거잖아요. это говорит о том, что Бог каждый раз дает нам шанс жить заново. 그래서 주님의 영광을 위해서 남은 삶을 Поэтому 살아가기를 давайте, 바랍니다. чтобы остаток 그런 своей 의미에서 우리가 жизни 성찬을 하는 겁니다. жили для славы Божия. В связи с этим мы проводим причастие. 우리 성찬 도와주실 목사님들 앞으로 Пожалуйста, 좀 пасторы, 나와주셔요. выйдите, кто участвует, кто 목사님들 пасторы, 나오셔서 проповедующие. 알렉산드르 전도사님도 오셔야 되고 Также Александр, 발레리 형제님, брат 레오니드 Валерий, 목사님 брат 네 분 나오시면 Леонид, 되겠네요. четверо 예, 예. достаточно. 오셔서 조금 준비를 좀 해주세요. Подготовьтесь пока. 성찬을 위해서 기도를 좀 해주세요. Попросим пастора Сергея помолиться за причастие. Помолимся вместе. Любящий нас, святой и милостивый Господь Бог, благодарим Тебя за эту удивительную возможность, что мы, собравшись вместе, смогли услышать истинную благую весть, которая спасает души человеческие. Духом Святым Ты помог поверить тем, кто искал истину, дал нам осознать, насколько велика любовь и милость Твоя, раскрыл нам истину о вечном искуплении грехов наших. Через Слово Ты нам дал узнать, насколько драгоценная цена была заплачена за нас, чтобы нас спасти. И в память о Твоей удивительной жертве, Господь, о Твоей крови, о Твоем теле, отданном за нас, мы совершаем хлебопреломление, вспоминая о главных целях, которые Ты поставил в нашей жизни, помнить о том, что Ты совершил для нас, и нести благую весть в этот мир многим людям, желанием спасти хотя бы еще одну душу, жить с центром на Церкви, на Твоей удивительной любви. Помоги, Господь, нам помнить о Твоем пришествии и готовиться и самим нам также к встрече с Тобою. В этот час дай всем нам это новое решение, новые силы. Веди нас, Господь, в дальнейшем ради славы Твоей, ради исполнения Твоей святой воли. Благодарим за все приготовления, которые были сделаны для нас в течение летней конференции. Помоги, Господь, всем нам, воздай нам за все наши дела, которые мы стремимся делать ради Тебя. Благодарим и молимся во имя Господа нашего Иисуса Христа. Аминь.